Дорогие друзья, уважаемые участники школы юного журналиста, дорогие ребята и педагоги в зале, и все, кто смотрит нас сейчас в эфире. Мы приветствуем вас! Национальный центр «Россия», 24 мая 2026 года. Сегодня в рамках уникальной программы авторского проекта «Школа юного журналиста», который Национальный центр «Россия» реализует вместе. С движением первых, Министерством просвещения России, мастерской новых медиа, автономной некоммерческой организации «Диалог» мы продолжаем проводить уникальный формат «Мастер встречи». Мастер-встреча проходит с участием человека, чья карьера стала символом высочайшего профессионализма и доверия в отечественной журналистике. Бессменный ведущий информационной программы «Время» на Первом канале, лауреатом премии ТЭФИ, человеком, который вошел в десятку самых популярных телеведущих России, кавалером Ордена Дружбы, Ордена Почета и Ордена Александра Невского, Екатериной Андреевой. Внимание на экран! Здравствуйте, в эфире программа «Время», в студии Екатерина Андреева. Главные события дня. Дорогие ребята, педагоги и наставники, мастер-встречу в школе юного журналиста Национального центра «Россия» проведет легендарная телеведущая, журналист, лауреат премии ТЭФИ, кавалер Ордена Дружбы, Ордена Почета и Ордена Александра Невского, бессменная ведущая информационной программы «Время» на Первом канале Екатерина Андреева. Дорогие друзья, я рада вас всех приветствовать. Здравствуйте. У вас прекрасный центр. Узнала о вашей программе, поняла, как вас серьезно готовят. Чуть-чуть нервничаю, потому что вы уже почти профессионалы. И, думаю, приступим сразу к встрече. Садитесь, пожалуйста. Я у вас первый раз, и мне уже очень нравится. Всех рада приветствовать в Национальном центре «Россия». Прекрасное здание. Прекрасное пространство, прекрасный герб. Символ, один из древних символов России, Владимир Суздальский лев, который будет отражать и настрой нашей страны, и ваш настрой на работу, на победу, на умение получать правильные знания и внедрять их в жизнь. Поэтому я предлагаю сразу перейти к главному и начать тему нашей встречи. Многие люди, я думаю, хотя бы раз в жизни задавали себе вопрос, почему одни становятся успешными, а другие никогда не получают то, что хотят, и не могут передать в мир то, что бы хотели, даже если у них такие возможности есть. Предположений много, но, как говорит мой книжный друг Дон Мигель Руис в своей книге «4 соглашения», никогда не строй предположения, потому что предположения могут завести тебя в такие дебри, откуда ты и не выберешься, потому что суть, правда, истина и реальность, она может с вашими предположениями совершенно не совпадать. Мой учитель по тайцзи, я очень люблю восточные темы и восточные единоборства, и занимаюсь этим достаточно долго, тоже говорил мне всегда так: делай, как делаю я, а не как я говорю. И я думаю, что умный человек сразу эту разницу тонкую поймет. Потому что говорить нужно много, но если человек не подкрепляет эти речи своими собственными делами для себя и для страны, для пространства, для Вселенной, если это уже глобальные гении, то какая разница, что он вам сказал? И я буду говорить поэтому сегодня о примере своей жизни, о том, что я называю рэперными точками. Рэперная точка – это момент серьезного выбора. В жизни каждого человека это бывает. И если принять верный выбор в момент вот этой рэперной точки, то вы можете оказаться в мейнстриме, который выведет вас именно туда, куда вы хотели. Если совершена ошибка, поворот не в ту сторону – можно все провалить. Это не значит, что это конец, потому что можно остановиться и начать все сначала. Все вы знаете прекрасно русские сказки. Налево пойдешь, коня потеряешь, направо пойдешь, еще что-то там будет. И, кстати, всегда, если вы заметили в русских сказках, 3 выбора не очень позитивные. Но, тем не менее, выбирая что-то одно из них и идя по этой дороге, преодолевая
разные ситуации, человек может выйти в точку успеха. И вот эти моменты, рэперные точки, резюмируя, они могут вас поднять наверх и могут вас опустить вниз. Что касается старших слушай, потому что всегда мы готовы на принятие советов. Мой совет такой, хотя, опять же, я говорю, что я не люблю сама давать советы и не люблю слушать советы, но, тем не менее, в начале пути, безусловно, все мы хотим получить некое напутствие, которое может нам помочь. Так вот, не надо слушать тех, в ком вы не уверены, кто не подтвердил свой успех. Это, опять же, вот к словам «не делай, как я говорю, а делай, как делаю я». Советы могут вам давать люди, которые вам желают добра, но они это видят через свою призму своего успеха и думают, что вам это будет хорошо, а для вас это может быть совершенно неподходящим. Советы вам могут давать люди, которые не желают вам добра, и это прямое вредительство для вашей судьбы, потому что зависть, гнев, неудовлетворение своей собственной жизнью, при этом прикрытая добротой, прикрытая ложной добротой, может вас повести не по той дороге, и вы должны уметь учиться отличать одно от другого. То есть, чтобы вы понимали, что перед вами человек, который действительно хочет, чтобы у вас все получилось. Или перед вами человек, который хочет, чтобы вы споткнулись. Этого тоже не надо бояться, потому что даже если вы споткнетесь, у вас всегда есть возможность подняться и идти дальше. Поэтому я на своем опыте всегда себе сама говорила, и вам могу этот опыт передать: слушайте свое сердце. И помните, то, что ваше, оно никогда не пройдет мимо вас, оно все равно придет к вам, если вы выбрали правильное направление. Маленькая такая отсылка к физиологии. Недавно совсем физиологи сделали эксперимент, и оказалось, что сигналов от сердца к мозгу идет в несколько раз больше, чем наоборот. У мозга есть своя память, вернее, у сердца есть своя память, есть свое воздействие на наш физиологический организм. И если мы эти сигналы правильно умеем интерпретировать и применять к жизни, то вы реже будете ошибаться, чем если вы будете думать только логически с точки зрения разума. А если соединить одно с другим, то получается просто беспроигрышный вариант, когда интуитивное ощущение накладывается на логические рассуждения, соединяется воедино, и вы получаете абсолютно правильное направление и правильное решение для любого вопроса, который вы сами себе задаете. Сегодня мы разберем еще, как работать с ленью и страхом, потому что на своей судьбе я могу показать, скажем так, вам, где были спрятаны у меня эти рэперные точки. И один из таких главных судьбоносных случаев в моей жизни, а он бывает почти у каждого человека, если вообще у него, в принципе, есть такая задача, как что-то дать миру, а все журналисты, которые и вы представители прессы и хотите стать представителями СМИ, и, естественно, передавать информацию, нести в мир какие-то знания, соединять информационное пространство, это очень важно, потому что если не будет соединения информационного пространства, мы не будем знать вообще, что происходит. Очень такой показательный пример, вот, например, люди сидят где-то, да хотя бы здесь, и вдруг идет фейковая новость, что здание, не дай бог, там что-то случилось, да? Но это ложь. А мы с вами здесь окопаемся и будем сидеть, и не будем выходить, и не будем понимать, что происходит. И вот это вот как раз отсутствие правильного соединения информационного пространства. Если мы будем понимать, что там на самом деле происходит, и нам человек, которому мы доверяем, расскажет о том, что в действительности происходит, мы будем принимать правильное решение, оставаться нам здесь или уходить из этого здания, ну, например. Вот. У меня в моей жизни был такой случай, когда моя судьба повернулась абсолютно на 180 градусов. Я не хотела быть журналистом, я вообще не мечтала работать на телевидении. Я никогда не думала, что я пойду на журфак, например, но я, кстати, и не пошла. И никогда не думала, что я буду вести такую глобальную информационную программу, как программа «Время», так много лет. Я хотела быть силовиком, я хотела работать в прокуратуре или в силовых ведомствах, и поэтому я пошла на юридический факультет, и так как не успела подать документы на дневное отделение, я попала на вечернее, и мне надо было найти работу, и я устроилась на работу в прокуратуру Российской Федерации к Наместникову, он был тогда зам генерального прокурора Российской Федерации, референтом-секретарем. То есть в моем ведении были дела, которые находились в прокуратуре и готовились к делопроизводству, готовились к судебным внедрениям для того, чтобы потом уже суд мог выносить решение, изучая эти дела.
Это глобальная очень работа всех сотрудников, которые собирали доказательства, документы в одно дело. И это очень важная вот такой вот большая книга, в котором все-все-все, что касалось какого-то конкретного преступления. Я задержалась на работе и выходила не через главный вход, а через подворотню. А у меня в это время в сейфе находилось очень страшное дело об убийстве. И оно уже было практически готово к передаче в суд. Я вышла из этой подворотни, темно, света нет, ничего не видно. И вдруг я чувствую, как у меня к области печени что-то холодное, острое представляется. И мужчина очень тихим голосом. Кстати, я после этого сделала вывод, что истероидных психопатов бояться не надо, а опасаться людей, которые очень вежливо, уверенно, с силой произносят угрозы, вот это действительно серьезно. Он очень спокойно мне сказал, что ему нужно дело, которое у меня в сейфе. Они готовы заплатить мне большие деньги. Выбирай. Мой папа учил меня всегда быть смелой, сильной. Я занималась спортом с детства. Бегали мы с ним босиком по снегу. Бабушки, которые сидели около подъезда, кричали: «Серега опять качку ведет, йога, йога пошел». Ну, они не понимали, что это такое, да, что это закаливание. Им казалось, что это мучение ребенка. Возможно, сейчас в какой-нибудь из западных стран у такого папы, как мой, меня бы отобрали и отдали бы более, как им казалось бы, добрым родителям, чтобы я ходила в мягких тапках и не бегала босиком по снегу. Но, к счастью, мой папа воспитал меня вот такой закаленной девушкой. Вот. И он мне всегда говорил: «Катюня, в этой жизни не выживает никто. Рано или поздно мы совершаем переход в другой мир. Что там, никто не знает. Будем надеяться, что там свет, добро, и все прекрасно, и душа будет успокоена. Но жить надо так, чтобы тебе не было стыдно в момент смерти. Никогда не предавай, никогда не бойся, никогда не отступай, если ты уверена в своей правоте. Поэтому умирай, если что, стоя, а не на коленях». Казалось бы, да? С чего вдруг мой папа мне, ребенку, пухлому, такому щечками такая, я была всегда милая девочка, красивая, такие вещи сказал. А вот видите, они мне помогли в очень важный момент. И я подумала: нет, ребята, ОПГ, не получите вы дело. И решение надо было принимать быстро. В момент стресса я всегда очень собрана. Для того, чтобы в момент стресса вы были собраны, вам надо заниматься спортом, восточными практиками, растяжкой тела, потому что сухожилия, когда начинают стареть, люди начинают ссыхаться, и мозг начинает работать по-другому. Это очень сложная тема, я сейчас не буду на ней останавливаться, потому что это медицина, мы сейчас не об этом, но, в принципе, я в этом всем очень хорошо разбираюсь. Так вот, просто спорт – это одно из основ успеха вообще любого человека. И я схватила его очень быстро, одного из них, за волосы, и вырвала так колено вверх резко и ударила его носом по моему колену. Не знаю, там, получилось ли сломать переносицу, но в любом случае он закричал. Мне дало это люфт, такое время на принятие быстрого решения. Они отвлеклись, пошла кровь, и я резко из них, вот из их рук вырвалась и выбежала через кованые такие ворота на улицу, где ходили люди. Представляете, какая реальность, да? С одной стороны, ты находишься в подворотне, где ОПГ, а с другой стороны, вообще ничего не происходит. Более 7 вечера, открыты еще магазины, работают кафе, свет везде, такие спокойные передвижения большого количества людей. Я бежала так, как никогда. И добежала до дома, я поняла, что мне надо срочно принимать какое-то решение. И я понимала, что я не смогу против системы встать, мне 17 лет. Почему они, собственно, предложили мне такую сделку? Потому что я несовершеннолетняя, они считали, что мне за это особо ничего не будет. И тогда, кстати, не было еще наказания в Советском Союзе для людей несовершеннолетних, которые совершили тяжкие преступления. Сейчас оно есть, я считаю, это правильно. И я резко изменила свою жизнь. Я пришла на следующий день, предупредила всех своих коллег о том, что вот у меня произошла такая ситуация, и забрала свои документы, и перевелась на исторический факультет, и перешла в Совет министров работать тоже ненадолго, а потом уже поступила в школу
Останкина, которая тогда впервые готовила людей на телевидении, так уж и получилось у меня, потому что на историческом факультете, который я закончила, у меня был конфликт с моим педагогом, потому что у меня была научная работа, которая не совпадала с его мнением, а я всегда считала, что свое мнение надо уметь отстаивать, и если ты не можешь, например, доказать, вступать в прямое противоборство нет сил, потому что ты еще не научный сотрудник, то тогда, может быть, можно даже что-то и изменить. И тут вот в этот момент моя мама увидела объявление, и я бескровно, так скажем, без столкновений с своим научным руководителем, просто перешла из исторической темы на телевизионную. И вот так меня судьба вывела к тому, чем я потом стала заниматься. И это к тому, что когда у вас выпадает шанс изменить свою судьбу, надо этим шансом обязательно пользоваться. Надо просто понимать, что это именно тот шанс, надо его не упустить и хватать. И вот у меня такой шанс тоже был, когда я уже попала после окончания вот этой школы телевидения на телевидение. И так как это было, видимо, уже в тот момент, я еще этого не знала, но это было мое призвание, у вас начинает все идти как по маслу. То есть вот видите, я пошла на юрфак, не получилось, пошла на истфак, не вышло. Не надо бояться менять что-то в своей жизни, если вы понимаете, что что-то не так. Потому что если вы будете зациклены на чем-то одном, если только вы не уверены, что это ваше суперпризвание, тогда будет просто выгорание профессиональное, и не будет ничего получаться. А у меня, как только я попала в ту точку, которая была моя, у меня все сразу стало происходить прекрасно. То есть меня выделили на телевизионном этом конкурсе. Меня взял на обучение Игорь Леонидович Кириллов, который на тот момент был после Левитана одним из самых известных дикторов Советского Союза, который вел программу «Время», который участвовал во всех самых знаковых событиях с информационной точки зрения страны. И он во мне что-то увидел, хотя приемная комиссия посчитала, что я слишком хорошенькая для вообще телевидения, уж не знаю почему, им было нужно что-то другое, но он сказал: ребята, у этой девушки есть большой шанс. Как он это увидел, не знаю. Вот такой опытный человек, и он меня взял на обучение. И я, попав уже в редакцию «Информации», испугавшись того, что там происходило, потому что когда вы попадете на телевидение или вообще в любое место, где будет информационная структура, вы можете, если вас ваши педагоги здесь не научат вот этим сленговым словам нашим телевизионным, даже не понять о том, что происходит. Когда я училась, такой школы, как у вас, не было, вам легче, это хорошо. И поэтому, когда я попала в редакцию «Информации» и услышала, о чем говорят люди, я не поняла, это был русский язык, но они говорили для меня на непонятном. БЗшка. Ухо, ВМЗшка, что это? И я поняла, что я не смогу, не осознав вообще, что там происходит, сесть в эфир. И я пришла к руководителю и сказала: можно я начну с самой такой простой должности у вас в редакции, чтобы я поняла вообще, что происходит. И меня с удивлением, потому что меня брали на ведущую сразу, определили на такой пост редактор ТАСС. Это тоже очень важная работа. И, кстати, я хочу, чтобы вы понимали, что в новостном сегменте, в новостной структуре нет неважных работ. То есть ведущий – это вершина айсберга, но вы стоите на основании очень прочном людей, которые вам помогают. И если вы не сумеете с ними выстроить правильные, доверительные, уважительные отношения и будете задирать нос и давать так называемую звездянку, как у нас это называется, у вас ничего не получится. Потому что они должны вас любить, уважать и помогать. У меня вчера в эфире был катастрофический случай, который вы не увидели только потому, что мой режиссер уважает меня, любит и не хочет подставить. А если вы будете унижать людей в своей работе, они могут это сделать. И причем им за это ничего не будет, потому что это технология. Никто не сможет понять, что случилось. А вы окажетесь в эфире в неприглядном виде. Так вот, ничто не предвещало вот этой ситуации. Заканчивается сюжет, я вдыхаю воздух, и мне попадает в горло пылинка, какой-то волосок. Витает всегда в воздухе что-то. И я впервые в своей карьере за такое большое время начинаю кашлять так, что не могу говорить. А мы идем
в эфире после одного случая, когда у нас была большая неприятность, связанная с выходом в эфир с плакатом одной девушки. Вот. Мы идем в хоккейном варианте с задержкой, чтобы у нас был люфт, если вдруг что-то случится, что-то изменить. Так вот, мой режиссер мгновенно принимает решение, он понимает, что я не могу откашляться. Он принимает решение, это очень сложная технология, но он принимает решение выходить на прямой эфир. Включается так, что зритель не понимает, что мы переходим на другую, это вам не важно. В общем, получилось так, что у меня была возможность откашляться, и он мне в ухо кричит: Катя, мы выходим сейчас в прямом эфире без вот эти минуты, быстро приводи себя в порядок, откашливайся, и мы выходим заново. И никто ничего не увидел, потому что в эфире все было нормально. Так вот, если вы не будете уважать своих коллег, они не будут уважать вас. И вам так не сделают. А мне сделали. И делают так всегда, когда вдруг у меня ситуация какая-то. Моя бригада любимая меня всегда поддерживает, потому что от меня чувствуют точно такую же отдачу. Так вот, мне предлагается вдруг, неожиданно, после того, как я начинаю работать редактором ТАСС, через какое-то время выйти в неплановый эфир, потому что Буденновск захватывают террористы, и у нас должны быть 2 эфира, а 1 только ведущий, потому что никто же не думал, что так получится. С тех пор у нас, кстати, всегда есть запасная смена на всякий случай. Так вот, и кто-то вспоминает, что я же работала в дикторском отделе, я уже опытный человек, я, конечно, не вела новости, но я могу это сделать. И мне предлагается выйти срочно в эфир. Здесь я уже не могу подвести своих коллег, мне нужно выходить в эфир, мне дают текст прямой речи Бориса Николаевича Ельцина, который обращается к нации. И я понимаю, что я сейчас должна сказать: я Борис Николаевич Ельцин. И я говорю шеф-редактору: я так говорить не буду. Я сейчас очень быстро переложу все это на свой язык, и мы скажем это все, но по-другому, для того, чтобы людям было более понятно, потому что я же, во-первых, не мужчина, я не президент, еще должна вот так по-дикторски, по-старомодному зачитывать вот эти тексты. Она мне говорит: нет, так нельзя. Я говорю: нельзя? А я не буду, как вы мне говорите. Я вижу это по-другому, и я считаю, что так будет правильно. Был ли у меня страх? Да, был. Было ли у меня ощущение, что меня могут выгнать? Было. Но я понимала, что я сделаю так, как надо, потому что это правильно. И у нее не осталось выбора. То есть я не отступила, потому что у нее не было другого ведущего. И она сказала: хорошо, делай под свою ответственность, как ты считаешь нужным. Я быстро все переделала, весь этот текст, и села в эфир. У меня был адский страх, потому что у меня вот здесь пульс пульсировал, как будто бы колокол. Это не было слышно зрителям, но это было слышно мне. Он прямо у меня в ушах отдавал, потому что я понимала, что это очень важный момент, это очень важный выпуск. Он важный для всей страны, потому что захват заложников. Он важен для меня, потому что это мой первый выход в эфир. Я не могу подвести людей, я не могу подвести себя. Надо взять себя в руки. Я начинаю вспоминать, как меня учил мой учитель, обуздывать страх. И я могу поделиться с вами этой технологией. Это называется квадрат пранаямы. Конечно, лучше его делать до, но у меня были там несколько минут до эфира. Я сделала это быстро в этот момент. Вы садитесь ровно, выпрямляете спину и начинаете медленно вдыхать воздух на тот счет, на который вы можете. Сейчас я могу делать это на 16. Конечно, в начале так у вас не получится, но хотя бы на 4 счета. Вдыхаете воздух, задерживаете дыхание. Почему квадрат, да, идет вторая сторона. Выдыхаете воздух и еще раз задерживаете. И вот если у вас есть в момент нападения на вас страха или гнева или любой другой негативной эмоции время вот эту вот манипуляцию провести, вы через буквально несколько минут почувствуете, как вот эта вся эмоциональная грязь начинает у вас уходить. И вы становитесь спокойным, потому что в спокойствии только можно принимать правильное решение. Гнев – плохой советчик, эмоциональность, выплеск истерик, страха – плохой ведущий по жизни, поэтому нужно все принимать в спокойном состоянии. И я вот так, продышавшись, поняла, что пульс ушел, уже не так сильно бьется, текст готов, я начинаю. А на том конце эфира где-то сидели люди, принимающие решения. И один из них, как потом я уже узнала, говорит другому: послушай, я что-то не понимаю, какой-то другой текст как будто идет. Мы не привыкли к этому, это что такое? И вдруг они понимают, что им так слушать удобнее. И они принимают решение после эфира меня пригласить уже на ведущую новостей.
В этот момент я совершила, не знаю, ошибку или нет, но я отказалась, потому что мне казалось, я еще не готова к тому, чтобы сесть в эфир, мне было страшно, несмотря на то, что как будто бы я свой страх смогла проконтролировать. И я думала, что я еще недостаточно изучила технологию, может быть, это и было правильно, потому что я сейчас знаю всю работу ведущего и вообще редакции от прям вот самых таких простых должностей до топа. И если мне нужно там на пульте что-то сработать или смонтировать что-то, или озвучить, я все это умею и прекрасно это все применяю в своих социальных сетях. А если бы я это не умела, то было бы мне гораздо, может быть, сложнее. Вот. Если вы начинаете чего-то бояться, почему я про страх так много говорю, люди начинают просто чувствовать от вас запах страха. Это все как бы как из животного мира, а мы все равно представители, да, биопрограммы. И поэтому, если вы даже надушены самыми лучшими духами, вас все равно будет этот страх преследовать, и этот запах, как флюиды, начинает распространяться вокруг вас. И люди чувствительно, они это понимают, они понимают, что вы боитесь. Вот. Поэтому надо научиться работать со страхом. Лучше сделать и пожалеть, чем не сделать и пожалеть. И есть некий такой вот методика, называется якорь спокойствия для прямого эфира и вообще, в принципе, для любого состояния, в котором вы можете оказаться, если вас этот страх начинает догонять. За 30 секунд до включения вы выбираете просто одну точку тела, любую, например, там, большой палец руки, переносицу. Вот здесь есть очень хорошая точка, она и медицинская, потому что я изучаю медицину китайскую вот здесь. Начинайте на нее давить. И вот если вы ее правильно найдете, вы почувствуете там такое ощущение немножко такой как бы тянутости. Переносица, я сказала, да, или большой палец вот здесь, в уголке с внешней стороны. И начинаете надавливать. И делайте короткий выдох. И тело запоминает это как жест спокойствия. И в любой форс-мажор вы можете к этой методике прибегнуть. Переносится хорошо, но, наверное, это самая видная точка, поэтому это можно делать тогда, когда вас никто не видит. А вот руки – это то, кто не заметит. Да? Вы сели вот так и нажали. И чуть-чуть держите. И говорите себе, как говорил Карлсон, спокойствие, только спокойствие. И включал пропеллер и улетал. Используйте нелепые ситуации для того, чтобы обернуть их в свою пользу, разрулить их в свою пользу. У меня такая ситуация была на первой церемонии ТЭФИ. Меня пригласили как человека, который должен вручить награду. Я еще тогда не была готова к тому, чтобы получить эту награду. Для этого надо много работать, надо доказывать всем своим коллегам, что ты имеешь на это право. И моя коллега, я подготовилась, потому что, как вы сами знаете, лучший экспромт – это экспромт, который подготовлен. Я подготовилась так, что мне казалось, я буду сейчас на высоте. Изучила всех номинантов, знала, что я сейчас скажу, и вдруг она путает и вызывает меня на другую номинацию. И я оказываюсь в зале, уже на сцене, огромное количество людей, а я не готова, потому что вот то, что там у меня за спиной, я не готовилась к этому. Значит, что надо делать? Экспериментировать уже без подготовки. И я так вышла из этой ситуации классно. Зал начал смеяться. Юмор – это наше оружие, смех – это щит. И рассмешить людей – это всегда шаг к победе. Потому что идет расслабление, люди перестают чувствовать напряжение, они понимают, что с тобой можно как-то так пошутить. И в этот момент в зале сидела девушка, которая работала на новостях, то есть это немножко загодя до вот этой ситуации с Буденновском, как я попала, собственно, в редакцию информации. И она звонит своему начальнику и говорит: слушай, мы ищем ведущих, а здесь на сцене девчонка, которая выкрутилась из очень жутко нелепой ситуации так классно, а нам же это нужно для прямых эфиров, всякое может быть, давай-ка ее проверим, посмотрим, пригласим. И вот так я попала в редакцию информации. То есть нелепый случай обретен был, наоборот, мною в успех. Китайский иероглиф «кризис» состоит из двух слов: опасность и благоприятная возможность. Древняя мудрость, они сохранили свою письменность 5000 лет. И вот видите, как интересно, да? Кризис – это не только плохо, это опасность, но это и благоприятная возможность, которая поможет вам из-за того, что вы попали в ситуацию, которая вас толкает к чему-то или вверх, или вниз, использовать это на свое благополучие. И это очень важно понимать, что такая ситуация любая может быть вами использована, наоборот, в плюс. И я попадаю в новости. Вот вам, пожалуйста.
Потому что к этому моменту, когда вот я была на этой сцене, я уже научилась не бояться. Страх меня уже не сковывал. Я понимала, что из любой ситуации можно найти выход. Не надо и замолчать, это самое страшное, потому что в прямом эфире молчание, секунду, вот проверим давайте. Все, я забыл текст. 3 секунды всего. А вы смотрите телевизор, и вам кажется, это вечность. Что самое важное в этот момент? Не замолкать. Если даже что-то у вас произошло, продолжайте что угодно говорить. Ну, конечно, не совсем не по теме, но что-нибудь хотя бы. Вас бригада подхватит, либо выведут вас из кадра, либо вы вспомните, что хотели сказать, и будет все нормально. Если вы замолчите, все, это крах, скорее всего, вашей карьеры. И на специальных проектах, которые мы проводили, государственного значения, инаугурации, прямые линии с президентом, это, безусловно, формат, где невозможна ни одна ошибка, и каждая пауза вот так считывается. Понятно, что надо очень хорошо готовиться, но что помогает выстоять вот в таких форматах, которые действительно очень ответственны? Это внутренний стержень. Это умение вести внутреннюю работу над собой. Четкое понимание, что ты здесь не ради себя, ты здесь ради того смысла, который ты доносишь до миллиона людей. Люди, которые вообще приходят на телевидение красоваться, гримироваться, они никогда не становятся суперизвестными ведущими. Вот моя гример знает, что я прихожу на грим там, за 5 минут до того, как уже надо его закончить, мне не до этого. Я работаю в своем кабинете, пишу сама тексты, общаюсь с корреспондентами, общаюсь с своими редакторами. Вот на марафеты нету времени. Может быть, поэтому у меня и прическа долгое время была такая длинная, длинные волосы, но сейчас тоже, но я имею в виду, зачесывала в хвост, потому что некогда вот эти вот вавилоны на голове крутить. Сейчас мы немножко изменили стиль, у нас коса, потому что просто как бы русскость, и хотел все показать. А то все время прячешь свои прекрасные длинные волосы, а вот можно было бы здесь их и выпустить. И мой начальник, да-да-да, вижу, одобрил это. И коса, такая девичья краса, это прекрасно. Так вот, вопрос мне всегда задают на мастер-классах, нужно ли для того, чтобы стать известным, журналистское образование. Я скажу честно, все приходит с опытом, но база — это речь, мышление, самоорганизация. Она, безусловно, дается образованием, но я всегда за то, чтобы получить несколько образований. Если мы, опять же, приведем в пример моих коллег, супер успеха добились те, кто имели другое образование. Наш гендиректор Константин Львович Черность — биолог. Я историк и юрист. Многие, если вы посмотрите, мои коллеги тоже не получили журналистское образование первое, а получили его потом. Может быть, потому что, когда у вас есть базовое, серьезное образование, где вы можете быть успешным, вас это не пугает, если вдруг вы получаете, вернее, не получите эту журналистскую работу. А если вы только журналист, тогда куда? Понимаете, да, логика? И, может быть, это, это мое мнение, но я всегда, даже на журналистских факультетах, это говорю. Потому что у человека всегда должна быть запасная площадка, куда вдруг он пойдет, если не получится в журналистской сфере, а это очень сложная сфера, где очень большая конкуренция, и где вы должны быть настолько необычны, чтобы вас заметили, чтобы вы могли пробиться. Вот. Я считаю, что несколько образований – это хорошо. Уроки работы в эфире, их несколько. Главный – эфир не прощает фальши. Если вы внутри себя не знаете, что сказать людям, это будет видно. Мне эту тайну открыл Игорь Леонидович Кириллов. Он мне сказал: эфир – это рентген. Если вам нечего сказать людям, даже если вы красивы, это будет видно. Это будет та внутренняя пустота, которая не будет держать слушателей. Им будет неинтересно. И на дистанции вы выходите, да, с людьми, но тем не менее камера, огонек камеры — это очень такая тема, которая каким-то образом провоцирует все ваши провалы в образовании, в отсутствии доброты, показывает ваш характер. Я не знаю, как это происходит, но это правда. И когда я вижу человека первый раз в эфире, я сразу могу примерно дать ему характеристику, какой он и что у него там за душой.
Вот, со всеми его сильными и слабыми сторонами. Потому что стресса может быть много, иногда приходится сообщать людям очень трагические новости, это неизбежно. У меня вот так получалось, может быть, потому что внутри у меня такой стержень и стойкость. И так получалось, что все, особенно вот в десятилетие с 2000 года до 2010, все самые, пока Россия так себя не взяла вот прям в руки, трагические новости выпадали на нашу смену. Лодка «Курск», взрыв башен-близнецов, начало войны в Дагестане, взрывы всех домов, когда вот террористы подкладывали бомбы в жилые дома и обрушались они. Вот все, что можно было собрать негативного, все находилось на нашей неделе. Но захват заложников в Беслане и захват Дубровки – это страшные моменты. Но внутри себя я всегда говорила себе: Катя, мы сможем с этим справиться. Паники нет, спокойствие, уверенность, понимание того, что, несмотря на все самое страшное, нас, как страну, не поставить на колени. Событие случилось, это ужасно. Мы должны думать о живых и должны понимать, как из этой ситуации выйти. И вот это внутреннее мое, оно у меня было с детства. Возможно, поэтому и попадало все на мою неделю. Как будто, знаете, вот так вот складывалась судьба. Потому что у меня никогда не бывает паники, страха и невозможности решить вопрос. То есть я всегда считаю так: желание – это 1000 возможностей. Если вы не хотите, вернее, если у вас что-то не получается, вы должны честно признаться себе, что вы просто этого не хотите. Не хотите. И не надо на обстоятельства валить. Просто у вас нет этого желания. Просто вы себе даете возможность лениться. Потому что влияние телевидения на развитие личности огромное, и важно уметь быть в мире с собой. Талант и дисциплина, что важнее, всегда возникает вопрос. Талант – это искра, это то, чем нас одарил Господь. Дисциплина – это то, что не дает этой искре погаснуть. Потому что может быть очень талантливый человек, который не применит потом свои таланты в жизнь, потому что просто не смог быть дисциплинированным и не лениться. Но есть еще и третье, что тоже очень важное. И об этом не часто говорят. Потому что сейчас время жесткое, время очень быстрое, клиповое, меняются новости и события со скоростью света. Это самосострадание. Самосострадание. Не путать никогда с жалостью, потому что жалость – негативное чувство. Жалостью вы отказываете людям и себе в развитии. Самосостраданием вы понимаете, что у вас есть проблема, и вам надо ее решить. Как правильно выстраивать работу над собой в этом положении? Это пережить кризис, стресс и выйти из этого кризиса. Как мы уже говорили, да? Это благоприятная возможность тоже. Чтобы быть готовым не пропустить эту рэперную точку, нужно постоянно вести работу над собой. И здесь кроется главный парадокс, потому что многие думают, что работа над собой – это постоянная самокритика, критика и работа над ошибками, и жесткая такая дисциплина. Но если мы постоянно себя ругаем, если мы постоянно себя ставим в точку минуса, то это разрушает нас, это давит наш внутренний голос. Мы становимся похожи на такого злого надзирателя, как жестокого. И когда наступает кризис или стресс, этот надзиратель говорит: ты виноват, ты неудачник, ты не справишься, ты не можешь. Частицу «не» надо вообще постепенно, по мере возможности, из своей речи убирать. И говорить наоборот: ты сможешь, ты справишься, ты достоин, у тебя получится. Потому что тогда, если мы все время вот себя так самокритикуем жестко, мы скатываемся в эту яму проблем еще больше. И как выстраивать эту работу правильно, чтобы она вела к успеху, к невыгоранию? Вот я и сказала, это самосострадание. Это способ относиться к себе в трудную минуту с любовью, с пониманием, как к вам бы отнесся самый близкий человек, который может вас обнять и сказать: не бойся, я с тобой. Вы сами себе говорите: я с собой. Я тебя не уничтожаю. Я тебя хочу спасти, себя саму. Я подумаю о том, что надо сделать для того, чтобы это было. Вот. Это работа в 3 шага. Первое – осознанность. Вы признаете, что да, у меня сейчас стресс, мне больно, трудно, непонятно. Я не убегаю от этого чувства, не подавляю его и
Самому себе говорю или самой себе, это кризис. Вторая – это общечеловечность, когда вы понимаете, что вы не одна такая, в таком положении могут находиться в этот момент одновременно с вами миллионы людей. Есть такая фраза, поговорка «на миру и смерть красна», то есть вы понимаете, что вы не одиноки. Но страдать, ошибаться, сталкиваться с трудностями – это часть жизни любого человека. Это происходит у всех, и у меня в том числе. И это не со мной что-то не так, а просто это бывает со всеми, и я не одинока в этом. Доброта к себе – это третий пункт. Вместо критики сказать себе слова поддержки, обнять себя мысленно, сказать: малыш, что мне сейчас нужно, чтобы стало легче? Что я должна сделать, чтобы не так страдать, плакать? Прогулка, чашка чая, сон, кофе, позвонить другу, пойти в кино, в музей, поехать куда-то. Почему это ведет к успеху? Потому что, как я уже говорила, только в состоянии покоя, в состоянии безопасности ваш мозг может принимать верные решения и вести вас к той самой рэперной точке, которая приведет вас наверх, а не вниз. Если вы загнаны в угол страхом, если вы загнаны в угол самокритикой, то вы не сможете увидеть тот шанс, который надо в этот момент схватить. Поэтому относитесь к себе бережно, и у вас появятся силы идти дальше, даже если вы попали в очень сложную ситуацию. Есть очень хорошая техника. Если вам плохо, если вы плачете, если вы прям страдаете, насильно улыбнитесь. Даже если это будет в первый момент как бы не совсем улыбка, а немножко такое растяжение рта. Почему? Потому что в этот момент, когда у вас начинает происходить вот эта вот насильственная улыбка, мозг ваш не понимает, что это насильственная улыбка, потому что у вас просто начинают работать мышцы лица, которые за это отвечают. Они дают сигнал в мозг, что вам хорошо, начинает вырабатываться серотонин, окситоцин и прочее, прочее, и вам вдруг неожиданно через некоторое время становится легче. Это тоже физиология, и это тоже такой прием. Насильная улыбка, а потом через некоторое время вы поймете, ага, она уже происходит сама по себе. И вам становится легче, потому что через мозг у вас начинает вырабатываться гормональный ряд, который отвечает за гормоны счастья. И понимание того, что не так все плохо, это тоже физиология. Лень маскируется под усталость. Это один из самых страшных, на самом деле, моментов в жизни человека, что мешает больше страха. Я была в Бутане, там меня встречал очень интересный лама. Мы зашли с ним на гору, я его спросила: скажите, пожалуйста, что самое страшное для человека? А он очень известный, он работает со всеми конфессиями, к нему приезжают люди со всего мира, потому что он очень мудрый и вот такой вот как праведный, да, человек, буддист и просветленный. И я думаю, что он мне сейчас начнет рассказывать какую-то очень такую интересную философскую тему, раскрывать. А он так на меня посмотрел и сказал: ты сейчас будешь думать... И вот мои мысли он прям считывает и говорит: ты сейчас думаешь, что я тебе буду рассказывать что-то очень длинное, долгое, такое все философское. Он говорит: я тебе сейчас скажу одно слово, которое мешает людям развиваться глобально на всех уровнях, во всех странах мира, независимо от того, на каком языке они говорят, где живут и что происходит вообще в их стране. Это лень. Я уже сказала, да, что лень часто маскируется под усталость. Я подумаю об этом завтра, я начну с понедельника. Сначала нужно подготовиться лучше. Все, что угодно ваш мозг может вам внушать, чтобы вы только не сделали то, что надо сделать, и чтобы отодвинуть вас от успеха. Но если вы лень будете отодвигать и не будете никогда ничего откладывать на завтра, будете составлять план, я так делаю всегда, накануне нового дня у меня стоит план, что я должна сделать. И я с большим чувством самоудовлетворения из этого плана вычеркиваю то, что я сделала. Никогда я не оставляю ничего на завтра. Это принцип. Если я не сделала, то это значит, что-то экстраординарное случилось вот в этот день со мной, что я не смогла это сделать. Значит, первым, с чем я займусь на завтра, это то, что вот я не доделала. Это очень важно. Как не пропустить рэперную точку в современной журналистике? За 20 лет, безусловно, очень все изменилось. Но что осталось неизменным? Это живой человек в кадре, ваша личная ответственность, ваше умение донести вашу мысль,
потому что клиповое мышление и соцсети мешают. И как не потерять себя в этом шуме, это очень важно, потому что сейчас дети мало читают. Я не знаю, сколько читаете вы. Я читала огромное количество книг, и я, осваивая новые технологии и умея вот это правильно перерабатывать полученные знания через книги, гораздо эффективнее, чем многие молодые ребята, которые, да, умеют хорошо работать на компьютере, а я тоже это умею, но они мало читали. И не могут удержать аудиторию, потому что нечем. Потому что клиповым сознанием аудиторию не удержишь. Но у нас миллион отвлекающих факторов сейчас всегда. Вот. И какой ответ я могу дать на то, чтобы вот как бы быть успешным? Не бороться с современными инструментами, которые есть, да, потому что чтение книг, да, это как будто бы сейчас среди молодежи считается устаревшим. Вот. Они вычитывают краткое содержание Анны Карениной в интернете, не понимая сути самого произведения, потому что в кратком содержании сути нет. Вот. А просто использовать их. То есть не бороться, а использовать. Но с одним условием. Вы должны знать, кто вы. Без встречи с собой, без честного разговора, кто я в этом мире, что я могу ему дать, что я могу преподнести, этот инструмент будет работать против вас. Безусловно, существует ответственность журналистов всегда сегодня. Любая информация сейчас распространяется за секунды, даже не за минуты. Если вы ошибетесь, ошибка уйдет в эфир и сразу же будет растиражирована в этом мире, ее увидят миллионы. Что делать? Очень просто. Подготовиться так, чтобы у вас не было просто никакой ошибки. Вы должны проверить все факты, все фамилии, все названия местности, ударения, потому что часто бывает так, что у нас одно ударение, а на самом деле на месте, там, где живут люди, они ударяют свой населенный пункт иначе. И обижаются. Как это вы вот там на федеральном уровне назвали нашу деревню не так? Вот. Это тоже важно. Это мелочь, но она мелочь, не, может быть, для вас, но она не мелочь для тех, кто живет в этом городе, кто любит его, кто называет его именно так. Поэтому это важно. И, если что, уметь признать ошибку, извиниться, поправиться, не стоять вот так условно на своем «нет, у нас вот так вот, а мы вот у нас в словаре так». Ну, у вас в словаре так, а на местном уровне совершенно по-другому. Поэтому существует личная ответственность любого журналиста, телеведущего, вообще того, кто работает со словом, потому что вы сами знаете, что словом можно убить. Нам не дано предугадать, как наше слово отзовется. У нас была коллега, которая сейчас живет во Франции, она отказалась от своих наград, которые ей дала страна, которая ее родила. Но это ее выбор. Так вот, у нее была ошибка, и я до того, как она отказалась от наград, никогда не называла ее фамилию. Потому что я никогда не считаю корректным говорить о своих коллегах. Я и сейчас ее не назову, но вы поймете сами. Потому что вот этим отказом она сняла с меня мое собственное слово никогда не критиковать коллег. Так вот, она один раз, когда у нас лодка Курска трагически затонула, не проверила информацию и назвала фамилию человека, который якобы погиб на этой лодке. Матрос такой-то погиб на лодке. А в этот момент мама этого якобы погибшего матроса, который на самом деле был прокурором и не погиб, а занимался расследованием дела о том, что привело лодку Курск к гибели, смотрела телевизор и услышала фамилию своего сына. Она знала, что он там. И она услышала слово «погиб» и фамилию. А у нее до этого в Чечне погиб муж и старший сын. И остался только этот один. И у нее случился сердечный приступ. И спасло только то, что она жила в маленьком селе, и к ней за солью пришла соседка и увидела, что она лежит на полу, бездыханная практически. Вызвана была скорая, врачи ее спасли. Вот вы понимаете, да? Как может сработать убийственно непроверенная информация? А потом отданные награды. И вот не связался этот случай, а я его связываю. Потому что я бы так никогда не сделала. Все, комментариев больше нет, но вы понимаете, о чем я говорю.
Вы должны понимать приемы взаимодействия со зрителем. Я всегда серьезно в кадре, хотя в жизни я очень смешливый человек, потому что это программа новостей, а не юмористическое шоу. Мне часто зрители пишут: а вот вы так строго одеты, а почему у вас нет фигбок на один бок, сделайте там начес, сделайте там брошку. Нет, ребят, так не получится, потому что это будет все отвлекать ваше внимание от новостей. Это серьезная программа, а не, там, не знаю, Дом-2 какой-то. Вот. Потому что все должно идти в новостях через уважение к зрителю, через внутреннюю силу, через концентрацию. И это один из моих секретов. Как готовиться к интервью? Очень интересная тема. Когда я готовлюсь к интервью, я всегда изучаю биографию человека, его привычки, его внешний вид, его женщин или мужчин, кого он любит, кто ему нравится, как он говорит, что он читает, внутренняя его суть. И у меня была очень интересная история с Джеймсом Кэмероном, всемирно известным режиссером, который снимает всемирно известные фильмы. Один из них «Аватар», который очень мне нравится. И он ездил с промо-туром по миру, представляя свое кино. И должен был приехать в Россию. И меня назначили интервьюером с ним. И я узнала, что накануне в Германии он покинул пресс-конференцию, а Джеймс Кэмерон терпеть не может журналистов, часто их не любят именно за непрофессионализм, за перевирание фактов, за приведение ложной информации и желтизны, когда вытаскивают отвратительные факты, которые не нужно вытаскивать, о личности человека начинают рассуждать, о внешности, еще там о чем-то. Вот это все для меня не кодекс журналистской чести. Я желтые издания не люблю, не читаю, считаю, что они вредны просто для мозга, потому что в них настолько много негатива, что можно заболеть и вообще там тронуться умом, если их читать. Так вот, он ушел. Да, «Черные акулы» их называл Жириновский, кстати, тоже. Налетели черные акулы и начали кусать, раздирать на куски. Так вот, Джеймс Кэмерон ушел с пресс-конференции, потому что он задал вопрос журналистам: а вы мой фильм смотрели? А как они могли бы его смотреть? Он еще премьеры не было. Они честно сказали: нет. Он сказал: так а что нам с вами разговаривать? То есть он всегда искал любой повод. Это, знаете, как аэрофобы, которые любой повод, чтобы сняться с самолета, используют. Ой, там, задержка рейса, так, все, я слезаю, снимите меня, заберите мой чемодан, рейс опять еще больше задержится из-за этого. Ну, вот примерно то же самое. Как они бы могли видеть его, когда премьеры не было? А я стою точно в такой же ситуации. Премьеры не было, Джеймс Кэмерон приезжает, и он может задать мне тот же вопрос. Я изучила его биографию, изучила его любимых женщин, изучила, как они одеты, изучила его интервью, изучила его фильмы. Все это было сделано в таком режиме очень быстром. И дала задание своим редакторам: ребят, что хотите, делайте, найдите мне хотя бы 10 секунд этого аватара. О чем это? Они нашли 30. Мне этого было достаточно, потому что я увидела синих людей, какие-то прыжки, вертолеты, желтые глаза, хвосты, лианы, горы, аватар. Ага. Космическая фантастика, синие люди. Представление себе сложить было можно, непонятно о чем, но в любом случае видеоряд есть. Дальше я оделась ровно так, как женщина, с которой Джеймс Кэмерон вышел в свет в свой там последний раз перед тем, как приехать в нашу страну. Короткая юбка, высокие сапоги, зачесанные волосы, хвост, пиджак, то есть такой вот стиль Армани, при этом немножко секси, потому что короткая юбка и высокие сапоги. Конечно, юбку я сделала чуть длиннее, потому что мы все-таки в новостной редакции, сапоги чуть короче, но общий фон был такой. И когда я зашла в комнату, где он находился, в переговорную, поздоровалась, а он обернулся, потому что он стоял спиной. У него просто был шок, потому что он увидел привычное. Где-то я ее уже видел, подумал он. Я протянула ему руку, сказала: здравствуйте, и без дальше вступлений каких-то, еще чего-то, вот как женщина, потому что женщине с мужчиной легко, и я всегда считала, что лучшие интервьюеры для мужчин — женщины именно, а не мужчины. Поэтому я не очень понимаю, почему вот наш президент все время, в последнее время ведет разговоры с мужчинами. Когда как-то ему была возможность вести интервью с женщинами, по-моему, индийскими, мне это было гораздо интереснее, потому что с ними он совершенно по-другому начинает себя вести, особенно с американской журналисткой Меган Келли. Так вот, всегда раскрывается личность мужчины, и все крутые медиа-менеджеры это знают. Мужчина-президент, женщина-ведущая.
потому что в этом будет совсем другой момент. Начнется раскрытие по-другому, можно задавать по-другому вопросы, можно раскрыть личность гораздо интереснее, чем вот эти мужские терки. Так вот, и я ему сразу задаю вопрос. Слушайте, как вам это удалось? Эти синие люди с желтыми глазами, с этими ушами, они прыгают по лианам, там какие-то летают космические корабли, я в шоке, это просто же гениально. Маленькая лесть для мужчины всегда хорошо. Он расслабился. Он не задавал мне вопросы, видела ли я фильм, потому что он понял, что я видела. Дальше мы садимся с ним в студию, и опять же, чтобы вот этот успех закрепить, я сразу ему задаю немножко желтый вопрос. А что вам снилось сегодня ночью? Он вздрагивает, думает, что это. Чтобы не давать ему возможность думать, что я сейчас буду говорить что-то такое скабрезное, я говорю, я просто знаю, что все идеи ваших фильмов пришли вам во сне. А это я прочитала в каком-то глубинном интервью, которое я нашла, которое он давал 20 лет назад, когда он был там еще молодым человеком. Все, интервью удалось. Он открылся, и у нас получилась идеальная беседа, и когда все закончилось, все кинулись брать автограф у него, а он взял автограф у меня. И, конечно, не выполнил свое обещание, потому что, возможно, изменились политические отношения. Он мне сказал, что хорошо, дам тебе роль в новом «Аватаре». Я говорю, синего Чебурашки, давайте придумаем вот такого с ушами у нас наш национальный герой. Вот. Ну, вот не сложилось, роли не было, но, тем не менее, автограф у меня его есть, у него мой, потому что Джеймс любит нашу страну, он работает с нашими учеными, опускался на наших батискафах подводных к «Титанику», чтобы снять достоверно это кино. Вот. То есть это человек, который правильно понимает взаимодействие Вселенной. Поэтому «Аватар» такой сильный фильм о том, как военные пытаются нарушить баланс на чужой планете. Это то, что мы сейчас видим на самом деле в мире, когда американские военные нарушают баланс на планете и уже приходит к тому, что кризис, который создан из-за войны с Ираном, ладно, не будем об этом. Так вот, значит, поэтому вот такие приемы взаимодействия с интервьюером. И у меня был провал практически сразу за ним. К нам приехал Роберт Де Ниро. Роберт Де Ниро прекрасный актер. И я думала, что у меня все с ним получится. Но я не знала одну его особенность, а он об этом никогда не говорил. То есть здесь это был не мой провал в том плане, что я не подготовилась, я подготовилась. Но я начинаю с ним беседу, он говорит, да нет, не знаю. Второй вопрос, примерно то же самое. У меня, слава богу, это не был прямой эфир, потому что такие большие интервью мы их должны монтировать, потому что мы не можем в тело программы «Время» вставлять длинное, да, то есть надо понять, где важное, выбрать самое интересное. Я думаю, что такое? Я и так, уже как уж на сковородке. Каким-то образом мне удалось его разговорить, но это просто, вот мы из этого всего практически 30 минут смогли набрать 2. Я его спрашиваю после эфира. А после эфира он нормальный, шутит, веселый. Я говорю, Роберт, не буду дальше говорить, что я сказала ему, не для детских ушей. Это что такое вообще? Он мне говорит, Катя, я боюсь красную кнопку на камере. Я говорю, нормально? А как вы вообще работаете? Вы столько сняли гениального кино? Он говорит, у меня все операторы это знают, они просто закрывают. Ага. Я говорю, вы не могли где-нибудь в интервью это сказать? Мы бы тоже закрыли вам это и сделали бы пластырем. Какая мне разница? Нам камера, вот мне нужна огонек, чтобы просто она работает. Но мне в ухо может сказать режиссер, например, да? Вот такая у него особенность, понимаете? Вот. И поэтому бывает всякое. То есть журналистика — это про то, чтобы увидеть первыми, про то, чтобы рассказать то, чего не видел никто. Найти того, кого вы еще никогда не находили. И каждый день может случиться маленькое открытие. Меня спрашивают часто, вы не выгораете? Нет, не выгораю, потому что я никогда не знаю, чем закончится мой рабочий день. Где я окажусь? Приду ли я домой вовремя? Останусь ли я ночевать на работе? Что будет вообще в начале даже программы? То есть мы можем зайти в эфир с одним шпигелем и выйти в эфир в начале вообще с другими новостями. И все это меняется мгновенно. Я всегда на связи со своими редакторами, режиссерами через специальное ухо. И я всегда к этому готова. То есть к неожиданностям вы должны быть готовы постоянно.
Почему я это рассказываю? Потому что если вы не в форме, если у вас плохо работает мозг, если вы не умеете принимать быстрых решений, если вы не умеете брать ответственность на себя, не на связи сами с собой, то вы вообще пропустите многие возможности, даже если вы гений. Поэтому слушать себя, понимать, для чего вы здесь, понимать ваши собственные возможности, это очень важно. Вот эта встреча с самим собой, понять, что вы конкретно можете дать миру. И вот в эту точку бить. Не гнаться за известностью, не гнаться за чем-то таким, что вас не приведет к успеху, а просто потому, что вот все хотят стать банкирами. Я знаю примеры, когда сантехники становились великими сантехниками, потому что они реально великие сантехники, а унитазы ломаются у всех. И я знаю случаи, когда люди, имеющие архиталанты, не становились известными и не становились никому нужными, потому что лень управляла их жизнью. И отсутствие энергии, которую тоже надо уметь вырабатывать. Итожим. Слушай свое сердце, не бойся, не ленись, замечай знаки судьбы, сам ответь себе на вопрос «Кто я?» и помните, делай, как делаю я, а не как я говорю. На этом все. Готовы выслушать вопрос. Екатерина, спасибо вам большое. На моей памяти это одни из самых продолжительных аплодисментов после рассказа нашего мастера. И действительно, истории были очень насыщенные, показательные, примерные для наших ребят. Я уверен, за время нашей беседы у вас появились вопросы. Поднимайте руки, и волонтеры будут передавать вам микрофон. Пожалуйста, левая сторона, второй ряд. Здравствуйте, Екатерина Сергеевна. Меня зовут Настя Грызунова. Настя, можно сразу? Подождите, извините, я вас прерву. Без Сергеевна. Екатерина. Объясню почему. У нас на телевидении все случается очень быстро. У нас Константин, Костя, наш директор. Если я буду, например, с очень важным вопросом: Константин Львович, скажите, пожалуйста, уже пройдет момент, у нас прямой эфир. Четкая Катя, Костя и формулируется запрос на вот что-то. Да? Поэтому мы все привыкли без отчества общаться. Начинайте. Хорошо. Екатерина, я из медиаредакции школы юного журналиста. В своих первых репортажах для «Авангарда» или в освещении встречи с Александром Валерьевичем Сладковым я старалась искать какие-то фишки и начинать вырабатывать свой стиль, чтобы репортаж получился ярким и запоминающим. Вы для каждого из нас — это эталон того, как имя журналиста может стать настоящим личным брендом, авторитетом. Поэтому мне очень интересно узнать, как вы относитесь к личному бренду в нашей профессии и что можете посоветовать начинающим корреспондентам, как найти этот баланс и выявить свой стиль. Спасибо. Вы знаете, стиль вырабатывается вашим внутренним состоянием. Если вам есть что сказать людям, а мы уже вот только что говорили, да, это ваши знания, ваши умения, ваша внутренняя сбалансированность, ваша внутренняя сила. Если вы можете что-то сказать, вам обязательно дадут на это шанс. То есть прежде всего, когда вы начинаете вырабатывать свой стиль, с детства надо вырабатывать свою самобытность. Понимаете? А это и книги, и занятия спортом, много знаний. Если вы интересны людям, вам есть что рассказать, вот у меня на любую тему есть огромное количество фактов. Хотите о китайской медицине? Welcome. Хотите... Ой, нельзя говорить иностранные слова. Добро пожаловать. Хотите на тему науки и техники? То же самое. Хотите о душе, о любви? Понимаете? Вы наполнены знаниями, и тогда у вас будет собственный стиль. Потому что каждый человек индивидуален. Он уже родился со своим стилем. Но если стиль есть, а знаний нет, и вам нечего сказать людям, не будет ни того, ни другого. Все. Образование – это ключевая история. И внутренняя сила, когда вы не боитесь это представить. Вы не боитесь, вы очень хорошо сформулировали вопрос. Академик Ландау всегда говорил так своим студентам: «Мне не надо, чтобы вы заучивали билет.
Потому что память есть у людей, и вы можете зазубрить. Мне надо, чтобы вы задали мне 10 вопросов по теме. Вот если вы сумели сформулировать вопросы по теме, говорил академик Ландау, значит, вы знаете тему. Все. А дальше уже на это наложится опыт ваш. Поговорите со стилистами, как лучше выглядеть в кадре, что вам идет, да, там гладкая прическа, распущенные волосы, пиджак, блузка или что-то такое. Это все вторично. Если у вас есть ум, знание, сила, вдохновение, это и будет вашим стилем, потому что вы с ним родились. И наложили на это вот эти все моменты, потому что умный человек интересен всегда, умеющий говорить и представить свою точку зрения. Дурак не интересен никому. Все. Спасибо большое. Предлагаю перейти в эту часть зала, в первый ряд. Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Анастасия Шурова. Я ученица школы юного журналиста. Спасибо, что посетили наш национальный центр. Мы очень вам благодарны. И надеемся, что вы найдете здесь вдохновение, так же, как нашли его мы. Например, когда снимали репортаж с выставки «Уроки географии» у нас здесь, в национальном центре. И нас действительно вдохновил зал «Суверенитет», чужой взгляд на нашу великую страну, и мы поняли, как важно развеивать стереотипы о ней. Я знаю, что вы коллекционируете необычные артефакты и вещи исторических личностей. А что бы вы сами принесли на нашу выставку в Национальный центр России, чтобы тоже развеять стереотипы о нашей стране? Спасибо. Из моих личных вещей или вообще что-то любое? Слушайте, это прям такой вопрос, о нем надо подумать. Так, наверное, сразу сложно даже и сказать. Ну, знаете, о нашей стране много мифов, да? Там, многие считают, что у нас по улицам ходят медведи. Кто-то считает, что все ходят в шапках-ушанках с балалайками. Мне кажется, я бы принесла, наверное, в этот музей что-то из своего видеоальбома, где я снимаю Россию такой, какая она есть. И вот последнее из моих открытий – это город Екатеринбург. Долгие годы, я так считаю, что у нас была проблема, которая была навязана нам извне, и нашу страну, в том числе и СМИ, потому что не все работали, вот, на мой взгляд, на интересы, да, страны, создавали образ нашей страны как бандитская страна, бандитский Петербург сериал, преступная Россия, документальные ленты. Послушайте, ну да, есть и такое. Но это не значит, что это вся такая страна. И вот я была в Екатеринбурге совсем недавно, и я в таком шоке от этого города. Если бы, например, все хотят жить в Москве, ну, многие, да, и стремятся в Москву. И вот если бы мне сейчас сказали: Катя, у тебя такая ситуация, что тебе надо выбрать город, где ты будешь работать, вот, но не Москва. Вот из двух-трех я бы выбрала Екатеринбург, представляете? Это настолько развитый город. Там живут люди, которые вкладывают в него. Там прекрасные дороги, прекрасные музеи, шикарные рестораны, прекрасные отели. Люди дружелюбные невероятно. Мы за неделю не сумели вообще объять все, что там есть. Вот. И вот такие бы видео кино, которые я снимаю о своей стране, которое открывается с совершенно невероятной красотой, чудесные люди, прекрасные традиции, никакого бандитского Петербурга тебе, вот, или преступной России. Вот это бы я принесла как видеоряд в этот музей. Всегда ждем в Национальном центре России. Мы очень гостеприимны всегда к любым предложениям. Я предлагаю перейти в эту часть зала. Второй ряд. Давайте ближе к центральной части зала. Екатерина, здравствуйте. Меня зовут Маша Савинова. Я из медиаредакции школы юного журналиста. Совсем недавно я была на экскурсии по редакции Первого канала, что меня очень впечатлило. Меня впечатлил масштаб процесса создания новостей. И я просто не могу понять, сколько вы информации, сколько дат, имен, событий через вас это проходит, сколько вы принимаете в себя. И сейчас я готовлюсь активно к экзаменам, учусь, и иногда тоже мозг кипит.
Поэтому я бы хотела спросить, я бы хотела, чтобы вы поделились своим секретом, как же устроена ваша библиотека памяти. То есть какую информацию вы сохраняете важную, а какую менее приоритетную отбрасываете. Как вот устроена эта технология? Вы знаете, у меня прекрасная память, которую я развивала с помощью разных методик. И эти методики доступны всегда. То есть в этом нет никакой сложности. Плюс принимать обязательно витамины для мозга, витамины группы В. И начинать это делать с раннего возраста, потому что мозг после 40 лет начинает в реальном смысле меняться. Но если вы будете выполнять несколько правильных условий, то вы будете сохранять работу мозга очень долго. Это первое. Значит, витамины группы В, омега, да, жирная рыба, авокадо, дополнительные капсулы. Это все очень важно. И даже когда вам 15 лет, неважно, это уже можно все делать. Дальше движение, спорт, потому что всегда наше движение — это жизнь, разгон крови, и вообще очень полезно все спортивные упражнения для мозга. Дальше обучение новому, потому что всегда, когда вы заходите за рамки возможностей, выходите за рамки стереотипа, вы начинаете развивать мозг, это очень важно. Чтение и просмотр интересного для вас и путешествия. Вот эти несколько факторов помогут вам делать мозг и после 40 лет молодым, а значит, соответственно, улучшать память. Специальные упражнения это можете найти в интернете, как улучшать память, это все есть. И смотрите, если я, например, запоминаю все хорошо, но не хочу нагружать свой мозг специально, чтобы не перегружать, я не буду запоминать даты, я не буду запоминать цифры, и я не буду запоминать все, что связано с математическими какими-то расчетами, потому что нет никакого, скажем так, плохого варианта, если я в цифре скажу «и вот так, понимаете, да?» И вот когда я, скажем, вела интервью с президентом, и мы делали большие прямые линии, он очень хорошо готовится, он все говорит вот так на камеру, но цифры у него написаны. И это нормально. Он как раз свой мозг, перегруженной информацией, не загружает еще математическими вещами. Это неплохо. Чтобы вот это не держать в голове, и потом вдруг не забыв сказать в 1917 году та-та-та-та. Все. Вот примерно так. Мы возьмем на заметку. Я предлагаю в первый ряд этой стороны. Екатерина, здравствуйте. Меня зовут Гордейчик Артем. Я ученик школы юного журналиста. Я изучала вашу биографию и знаю то, что вы 7 раз вели пресс-конференцию с Владимиром Владимировичем Путиным. Я бы при всем уважении хотел бы пожать вам руку, чтобы потом передать это... Идите. Пожмем. Спасибо. О, крепкое рукопожатие, как говорят. Когда, знаете, по рукопожатию можно определить суть человека. Если вялая, квелая, ну так вот. А вот Артем так сжал мне руку, что даже я, занимаясь боксом, ощутила это движение. Спасибо огромное. Да. Будем считать, что рукопожатие президента передано всем ученикам школы юного журналиста. Да, хорошо. Продолжим вопросы в этой части зала. Их стало значительно больше. Вот девушка, она первая подняла руку, а ее вот вы игнорируете. Да, второй ряд, верно, да. Елизавета. Я это видела. Здравствуйте, меня зовут Елизавета Диденко. Екатерина, вы человек, чьим голосом говорят целые эпохи. Я родилась в 2000-х, и для меня вы — это эталон стабильности и профессионализма. И мне кажется, что вы уже видели, просто все, как меняется мир, как происходят невероятные события, и как эти события оставляют след в жизни людей. И вот недавно я работала над репортажем о школе юного экскурсовода. И это был очень яркий и вдохновляющий опыт, который мне, точно хотелось бы запомнить надолго. Но я прекрасно понимаю, что в нашей профессии часто чувства и эмоции должны уходить на второй план, а в архивах оставаться не только светлые моменты. И вы уже говорили про самые сложные эфиры.
А вот если бы у вас была возможность как-то облегчить груз тех событий, которые вам когда-то приходилось озвучивать, возможно, стереть из памяти один единственный эфир, который вам было особенно тяжело вести, то какой это был бы день? Спасибо вам большое. Вы знаете, нет, я не отказываюсь от памяти и не отказываюсь от грустных событий и не считаю правильным ничего стирать вообще из жизни, потому что все, что с нами происходит, это наши уроки, это наш опыт, это наша жизнь. И как я могу это стереть? Самые страшные события, они бывают одновременно и самыми яркими, и самыми запоминающимися, именно потому что они такие. И у меня вот после того, как террористы расстреляли детей в Беслане, я узнала о том, что в гробы детей кладут пули. Это всегда вариант для родителей, как вариант мести. То есть мы отомстим. Насилие рождает насилие. Понятно, что это ужасная ситуация, но месть неправильно. Правосудие, да, но не месть. И я пыталась понять, как вот мне бы передать состояние того, что мстить неправильно. И мне просто вот прям Господь помог. В этот день, когда вот я об этом узнала, вдруг приходит новость, что маленький Азамат, который получил 8 пуль в живот и выжил при этом, пришел в себя. И мама сидела около его кровати, и вот этот перевязанный кроха с уже вытащенными пулями из живота открыл глаза и увидел маму, и он плакал. Она плакала. И он ей говорит: маленький мужчина, мама, не плачь. И я не буду плакать. Только ты не плачь. И вот я понимаю, что я с этого начну программу. И мы выводим вот этот текст в самом начале до Шпигеля. Я говорю: уважаемые зрители, у нас сегодня очень хорошая новость. Маленький Азамат пришел в себя. И дальше идет вот этот случай, да? Потому что до этого мы говорили об убитых, о том, что штурм, о том, что захват, и вот это вот все-все-все. И вот эту новость маленькую, самую важную. И рейтинг на этом всем был колоссальный, потому что людям было нужно услышать что-то позитивное хотя бы в этот момент. А еще и такое, когда ребенок, как настоящий мужественный мужчина, да, вот, успокаивает свою маму. Нет, я ничего бы не вытерла и ничего бы не стерла. Я все это держу в сердце. Когда Курск погиб, и 3 дня я не выходила из эфира, и я понимала, что надо держаться. И потом мы поняли, что там есть живые люди. И я прям призывала: успейте, пожалуйста, их спасти. Они успели, норвежцы, они пришли вовремя. Могли бы спасти. Но вот опять же в тот момент какие-то люди до еще вот в Советском Союзе, до развала его или там в момент развала, приняли решение за тяжелый водолазный флот ликвидировать. А Курск был поврежден люк, и если бы были тяжелые водолазы, они бы опустились бы, и люк выправили. И норвежцы опустили бы переходную трубу. Норвежцы могли бы опустить переходную трубу, но она не была герметична. Все. Понимаете? То есть в стране всегда должны быть те подразделения, которые, может быть, не нужны каждый день, но будут нужны тогда, когда они очень нужны. Ничего нельзя ни убирать, ни отдавать, ни стирать из своей жизни. Мой папа всегда так мне говорил: ты что вообще собственность свою куда раздавать, кому, с кем делиться? Ни с кем. Если бы Хрущев не отдал Крым, мы бы сейчас не имели этих проблем. Понимаете, да? Все то, что наше, наше. Поэтому оно мое, и я никуда его не дену. Второй ряд, центральный сектор, пожалуйста. Екатерина, здравствуйте. Меня зовут Софья Фокина. Я участница школы юного журналиста. И хочется сказать, что сегодня исполняется моя мечта. Ведь я задаю вопрос одному из своих ориентиров в мире журналистики. Спасибо вам большое за это.
Я изучала ваше интервью, и в одном из них вы сказали такую очень интересную фразу, которая меня застала врасплох. Вы сказали о том, что не смотрите телевизор. Я подумала, ну как же так, что телеведущие не смотрят телевизор? Но потом вы объяснили, что работаете посменно, то есть одна неделя вы полностью в потоке информации, круглые сутки, погружены в это все, а в другую неделю вы стараетесь как-то отдохнуть и абстрагироваться. И мне вот очень интересно и хочется у вас узнать, когда у вас выдаются такие тяжелые, информационно загруженные недели, то каким источником информации вы обращаетесь в первую очередь, чтобы узнать о последних событиях? Кому лично вы доверяете в этом вопросе? И когда наступает другая неделя, то как вы поддерживаете свой информационный детокс и отдыхаете? Спасибо вам большое. Смотрите, у меня тренер мой по фитнесу, с которым я очень часто встречаюсь, потому что я много занимаюсь спортом, он обожает новости, поэтому я утром прихожу, еще никто ничего не знает, а Саша уже мне все сообщил. Поэтому я на работу еду уже подготовленная и даже с элементами анализа какого-то, потому что он очень умный человек, и он это все делает. На работе, безусловно, у меня огромное количество источников информации, потому что компьютер заряжен на все, что вообще только может быть, на все агентства. Вот. И я знаю все и даже более чем. А в рабочую неделю я стараюсь вообще о новостях не думать, потому что иначе просто у тебя взорвется мозг. Поэтому я путешествую, много общаюсь с друзьями, хожу в театры, в музеи, погружаюсь в такой вот культурный мир, потому что это всегда очень помогает расслабиться и получить встречу с красотой, которая лечит. Вот, потому что все равно информационная работа — это сложность, да, это такая вот постоянные удары в сердце, в мозг, в логику, в память. Вот. Поэтому я от этого абстрагируюсь. И не считаю, что это неправильно. Я не хочу быть в новостях 24/7, если это не экстренная ситуация. Если экстренно, я могу не спать, я могу быть на работе. Но, к счастью, сейчас так выстроена все-таки у нас уже структура управления государством, что такие страшные события не происходят. Все-таки. Вот, такие глобальные, как захваты заложников многодневные, да, то есть это все, мы сейчас вот этого уже не имеем. Дай бог, чтобы, не знаю, я не верю, но плюну, чтобы не сглазить, вот. И уметь абстрагироваться — это важно. А если вдруг что-то очень экстра, ну, мне с работы позвонят, скажут. Как не спать, я вас научу. Это методика Леонардо да Винчи. Он постоянно задерживал работы, много было заказов, и он пытался понять, как же ему все успеть. И он спал каждый час по 15 минут. Поэтому, когда вдруг у меня вот такая ситуация, что рабочая смена, когда ты не можешь уйти с работы, я сплю каждый час по 15 минут, то есть не сплю 8 часов подряд, как вот. И поэтому у меня всегда 45 минут на работу остается, под 15 минут отдыха и так дальше. Я предлагаю дать микрофон в третий ряд левого сектора. Пожалуйста. Молодой человек, не расстраивайтесь, мы вас не обойдем стороной. Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Маркова Дарья. Я ученица школы юного журналиста. Для начала хочу вам сказать большое спасибо за эту мастер-встречу. Она была очень информативная. И я многое отметила для себя в планировании своего будущего профессионального пути. Вы затронули тему успеха. Расскажите, какое определение успеха можете дать именно вы? И можете ли вы выделить именно свой секрет успеха? Спасибо. Вы знаете, успех для меня — это дело. То есть не деньги, не материальная составляющая, хотя это тоже очень важно. Мы живем в материальном мире, и любой труд должен быть оплачен. Любой, какой бы ни был. Но если у тебя есть дело жизни, которое тебя интересует так, что ты не хочешь его менять и не прыгаешь по работам, как стрекоза, хотя в этом тоже я не вижу ничего плохого, потому что люди разные. Вот это и есть успех. Потому что если это то, что твое, и то, что составляет суть твоего внутреннего мира, ты будешь в этом успешен. Потому что, скажем так, я люблю балет. Сейчас приведу пример. Да? Я дружу с ведущими балеринами нашими, с Светланой Захаровой, с Дианой Вишневой. Но я не могу быть балериной.
А при моем упорстве и умении пробивать стены, я могла бы, наверное, и попасть в балетное училище. И что бы было, я прыгала бы вот со своим ростом 1,76 м, выбивая пыль из древней сцены Большого театра. Да? Значит, надо уметь правильно выбрать дело, то, которым ты будешь нужен, успешен и дашь что-то миру. И вот если ты его выбираешь, это и есть твой первый успех, потому что все остальное навяжется, как на пирамидку. И признание, и деньги, и социальная значимость, и награды. Если ты промахиваешься и выбираешь не то дело, все, успеха нет. Вот такой секрет и у меня. То есть я просто, ну уж не знаю, по воле судьбы или там благодаря не знаю чему, я попала просто в то место, которое мое. И вот оно мне дало вот это все и остальное, что я перечислила. Давайте вот молодому человеку дадим слово. Вот вам. Да-да-да. Третий ряд, второе кресло от стены. Да. Верно. Да-да-да. Да. Здравствуйте, меня зовут Комов Сава, мой папа Алексей Комов. Он рассказывал то, что вы раньше вместе работали, и отмечал, что вы хороший профессионал, и если давали какую-то сложную задачу, вы сразу с ней справлялись. Мой вопрос состоит в том, что вы говорили про то, что любят шутить во время съемок, и вопрос такой, то что... Как сейчас шутят и на какие темы, и кто любит больше всего шутить, там, режиссер, съемочная группа и так далее. Спасибо. Вы знаете, у нас особо шутить нельзя, но на 1 апреля такое бывает. И я вот попалась один раз на очень забавный момент, который связан с историей, а они знали, что я же историк, да, и мне приносит репортаж очень наш... Один из ведущих корреспондентов, мне в голову не пришло, что это может быть розыгрыш, о том, что где-то в глубине сибирских руд, в какой-то деревне, где-то там, за печкой, где были декабристы, что-то там еще, найдены документы, в которых написано, что Аляска не продана американцам, а отдана в аренду, и срок аренды истекает в этом году. И все сделано так. Клевый фейк. То есть вообще не подкопаешься. Подписи генерал-губернаторов, царя Александра, всех вообще исторических личностей. Все сделано идеально. А я, как историк, и как любитель нашей страны, всегда думала, зачем этот царь продал эту Аляску. Как говорил мне мой папа, я говорил вам, да? Ничего своего не отдавайте. Ни мужу, ни детям. Если это ваше, держите крепко. С мужем вы можете расстаться. Дети могут уйти. Вам нужно ваше. Ваша квартира, ваш диван, ваша машина. Это мое кредо. Они пусть сами себе заработают. Если хотят вам дать что-то, пусть дадут. Но свое отдавать в жизни нет. Если бы я была на месте вот руководителей государства, ни один бы регион ничего российского бы не получил бы никогда. Ни Крыма, ничего. Что за бред? Поэтому я вижу вот это все и понимаю, опа-на! Сейчас же можно сделать там... Я написала такую подводку. Сейчас подадим в суд, будем искать, найдем, все, отберем у Америки через суд. Это оказалось 1 апреля. Понимаете, да? Ее продали, к сожалению. Вот такие у нас бывают шуточки. Все остальное — это не смешно. Если у нас будут шутить в эфире, всех накажут, уволят и еще что-нибудь сделают. Поэтому нам не до смеха. Да. Я предлагаю 3-й ряд, 1 место, вот самое ближнее к стене. Здравствуйте, Екатерина. Я оператор школы юного журналиста. За время обучения мне удалось поработать с многими ребятами, которые были корреспондентами, и мы сняли успешно несколько репортажей. Вы, как человек опытный, опытная телеведущая, мне интересно узнать, есть ли у вас такой ключ, который делает тандем оператор-ведущий, оператор-корреспондент наиболее продуктивным? И материалы, которые исходят из этого тандема,
получается самыми лучшими. Спасибо. Вы знаете, вы очень задали правильный вопрос. Это очень важно. Взаимодействие со своим партнером – это один из залогов успеха. Если люди прям подходят друг к другу, как вот ключик с замочком, как шестереночки, да, это реально круто. Вы знаете, я не знаю, какой есть вариант, чтобы сделать это на такой, знаете, как бы вот основе прагматичной, что вот мы знаем, как это делается. Нет, я не знаю, как. Это опыт, сын ошибок трудных и гений парадоксов друг, и взаимодействие, и попытки найти. То есть если вот что-то не подходит, надо поменять. Если вдруг вы понимаете, что вы прям четко сработались, надо это укреплять. Самое главное – это взаимоуважение, чтобы друг друга уважали, не унижали, не ругали. Не унижали, потому что ругаться мы можем. У нас в аппаратной иногда такая ругань стоит, что мама дорогая. Но опять же, все знают, что это рабочие моменты. Это не для того, чтобы унизить человека. Вот. И если вот это взаимоуважение между оператором, корреспондентом, режиссером, ведущим возникает, это счастье. У меня был такой режиссер Миша Куницын, с которым я работала очень много лет. Это было, знаете, как вот рука и шпага. То есть он рука, я шпага. И вот это вот просто было идеально. Мы понимали друг друга с полуслова. Он мог в ухо мне только начать говорить, я уже понимала, что он скажет. И вот это взаимоумение слышать друг друга, уважать друг друга, подходить друг к другу. И счастье, если такой тандем найдется. Но я считаю, что надо просто искать. Везде всегда это есть. И если не подходите друг к другу, надо просто опять же с этим же уважением друг с другом поговорить и сказать: слушай, мы с тобой не срабатываемся, давай найдем что-нибудь друг другу другое. Вот так. Я вижу в этой части зала, на втором ряду, 4-е кресло уже давно тянет руку. Давай. Юный журналист. Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Яхина София. Я ученица школы юного журналиста. И совсем недавно в рамках нашего проекта мне довелось побывать в студии программы «Время», где вы проводите довольно много времени. Вот. У меня же, получается, полгода я работаю, полгода не работаю. То есть если вот собрать мои все эфиры подряд, это будет полгода без перерыва, и потом полгода не работаю. Ну так я не выдержала бы так, хотя можно было бы в кругосветку отправиться. И вот стоя на том же месте, что и вы, я задумалась. Свет, звук, камер, таймер, огромная ответственность перед миллионами зрителей. И какая же все-таки эта ответственность стоит перед вами передать информацию? Вот. И... Извините. И что же все-таки помогает вам оставаться вот в форме не только физически, но и профессионально? Какая, вот, может, у вас какая-то рутина есть? Вот прям минута перед эфиром. Что вы себе говорите? Может, вы что-то проговариваете, какую-то скороговорку? Поделитесь этим секретом, пожалуйста. Вы знаете, у меня есть подружка, которая всегда говорит скороговорки. Она их говорит так, что просто виртуозно. Она не ведущая, хотя хотела бы ей быть. Я не умею сказать ни одну скороговорку, и при этом я ведущая. Вот, поэтому тут, знаете, это, нет у меня рутины. Я не сажусь на тексты, как актеры, когда их уронили. У меня нет примет никаких. Если очень сложный эфир, я могу перекреститься, попросить у ангелов помощи. Ангел мой... «Будь со мной, ты впереди, я за тобой». Вот такую могу сказать фразу. Но это прям не то, чтобы must-have всегда. Нельзя говорить иностранные слова. Но это я специально говорю, чтобы вы понимали, что нельзя. Вот. То есть... Нет, у меня таких вещей нету, никакой рутины вообще. А я считаю, что самая лучшая рутина — это правильная, классная подготовка, когда ты уверен в своих текстах, уверен в своих корреспондентах, уверен в том, что у тебя режиссер все сделал, проверил, все титры, все тонкости, знает, что шпигель смонтирован, он уже поднялся, потому что у нас там все это цифровое. Вот когда все подготовлено, вот это вот и есть та самая рутина, мы начинаем ею заниматься с утра. Вот прям с утра все идет к тому, чтобы...
Выгорания профессионального у меня никогда нет, потому что, опять же, я вам говорила, что у меня всегда разное все, и нет такого, чтобы я вот пришла, и там одинаковая работа. Но если мы говорим про мой внутренний стержень, я уже говорила об этом, мне помогают восточные практики, мне помогает йога, тайцзи-цюань. Это древнее боевое искусство китайское, которое соединяет в себе медицину, философию и боевое искусство, и занятия спортом, потому что через движение, через выброс вот этой энергии в спорт вы получаете очень много позитивных гормональных цепочек, которые вам помогают быть в хорошем настроении. Вот. И спортивная усталость – это хорошо, и спортивная мышечная боль – это хорошо, и понимание, что вы это сделали – это хорошо, и тогда у вас не будет никаких проблем. Вот примерно так. Итак, я предлагаю чередовать стороны. Передадим микрофон второй ряд. А вот давайте Это рука молодому человеку, Павла потому что у нас девушки очень активны. А вот там молодой человек в майке синий, голубой. Вот вы, да. Четвертый ряд. Да. Четвертое место. Спасибо. А это неправильно. Мужчин надо поощрять. А то у нас женское общество. Женщины ходят в музей, женщины ходят в театр, женщины ходят в школу журналистики. Вот пусть мужчина тоже задаст вопрос. Здравствуйте, у меня появился вопрос. Вот вы говорили про страх, как с ним бороться, а вот эмоции и вот как раз-таки юмор. Эмоции за кадром, понятно, они им все время нужны. А вот когда в кадре, можно ли их включать и как с ними бороться, если прям, надо сказать, однотонно, четко и без эмоций, без там, ну, да. грусти, без веселья? Да, да, да. Вы знаете, вот, кстати, здесь был вопрос про эмоции в репортаже. Как раз эмоции в репортаже, я считаю, что очень даже правильно. Это можно вообще все показывать. И чем репортер более вот такой эмоциональный, ну, без перебора, конечно, там, чтобы не драть волосы на себе, это даже хорошо. Но ведущий должен быть выдержан, потому что мы не должны показывать свое отношение к этому. Но бывает репортажи, которые я подвожу, которые настолько эмоциональны, что я не скрываю эмоций. И бывает даже так, что хочется и плакать. Но вот плакать в эфире я не могу, потому что я буду вас пугать этим. Да? То есть я должна быть выдержанная, строгая, без вот таких вот хихи-ха-ха или, наоборот, рыданий. Вот. Ну вот закатываю вот так глаза наверх, чтобы между репортажами, между подводками, когда идет такой репортаж, слезы куда-то туда вот закатить, чтобы они все-таки не выкатились наружу. Это умение держать себя в руках, потому что ведущий и корреспондент – это разное. То есть корреспонденту позволено про эмоцию, на мой взгляд, в репортаже давать, и это даже нужно, если он будет такой бу-бу-бу-бу, а ведущий должен быть все-таки более сдержан, если только это, конечно, не какой-то репортаж о радости, о, не знаю, великолепном концерте, о каком-то там событии, которое может позволить эту эмоцию выдать, да, и не надо сдерживаться. Но, опять же, не прямо здравствуйте, у нас сейчас красивый концерт, да? Ну, не так, конечно. Ну, работа, она накладывает свой отпечаток, поэтому сдержанность, строгость – это все-таки кредо ведущего новостей. Я помню вопрос в этой части в первом ряду. Предлагаю вот здесь, передать микрофон. Да, вот здесь 3 я сама уже запомнила, да. Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Виктория. Я, когда изучала вашу биографию, я узнала, что в 2022 году у вас произошла не очень приятная ситуация, потому что во время вашего эфира в кадр вышла девушка с плакатом. И меня очень поразило то, как вы сидели, и вы спокойно очень сидели, вообще без эмоций. И у меня возник вопрос, как вы держали себя в руках и сохраняли такое спокойствие и хладнокровие? Я это называю покер-фейс. Не призываю вас ходить в казино совсем, но открою вам маленькую тайну. Я очень хорошо играю в азартные игры. И выигрываю. И в некоторых казино мира состояла даже на стоп-листе. Потому что казино никогда не хочет, чтобы вы выигрывали. Да? Вот. Эта информация вам просто для того, чтобы вы понимали, что у меня есть вот такое вот видение аналитическое и карт в том числе. Да? Почему я сказала покер-фейс? Когда я играю, никто не понимает, что у меня. Не будет эмоций. Вот. Я в этот момент, и это очень быстро произошло, просчитала
все замыслы этих людей, которые это все организовали. Они хотели, чтобы я испугалась, но они не знали, что страх проработан мной в эфире уже очень давно. Даже если за моей спиной произойдет хлопок, сначала я оценю степень звука, что его вызвало, кто его произвел. И если я буду понимать, что это не пистолет, не бомба, не там, хлопушка, я даже не обернусь. Если это не будет угрожать мне для жизни, чтобы я сразу быстро с этого места выскочила. Понимаете, да? И им было нужно, чтобы я сделала вот так. Сейчас я покажу, ну, чтобы вы вот видели, наверное, в вашу сторону. Вот она там, да? Стоп-кадр. Россия испугалась. Она обернулась. У нее открытый рот. Страшный кадр, потому что на стоп-кадре, если вот вы сейчас будете меня снимать, то вы можете меня нормально как бы, да, застопорить, а можете застопорить, ну, вот как-то так, да? Потому что я же говорю, мимика подвижная и все такое. И была, я так понимаю, цель, чтобы вот я среагировала на это, обернулась, сделала испуганное лицо, действительно испугалась, подумала, что это. Потому что потом, так как это все было подготовлено, на серверах в Польше вот этот весь момент, несмотря на то, что мой режиссер успел уйти за 4 секунды из кадра, мы тоже не ожидали. Это для нас первый раз в жизни. Видите, у меня все первый раз, все со мной. Стул подломился со мной, всякие войны со мной, заложники со мной, тетка выскочила со мной. Вот. И я понимала, что не могу дать им такой шанс. Потому что потом вот эта фотография вышла на всех заголовках. Но посмотрите, какая я там была красивая. Все, опять же, что мы памятуем, да, любую негативную ситуацию переводим себе в плюс. Они хотели, чтобы было вот так, а получилось. Здесь сердце на груди, тоненькое, четкий жакет еще хорошо так прям был вот мой любимый, который талию подчеркивает. Волосы, все красивенько. Рот даже они не смогли поймать вот на стоп-кадре, вот, вот такой вот, да? И вот она там прыгает, а я на всех заголовках мировых газет красота неописуемая. И чё? И даже потом люди, которые думали, что я дам другую реакцию, они начали писать где-то там на своих ресурсах, она знала. Потому что они понимали, что они так не смогут. Никто так не сможет. Я только так могу. Вот сделать такой покерфейс, что вот вы там что хотите делайте, а Россия продолжает вести новости. Наша программа «Время», и я как представитель России не выхожу из эфира, не пугаюсь, а продолжаю сообщать то, что нужно. И мой тренер по боксу мне сказал, а ты что, вообще не встала, не дала ей в нос? Ты же, у тебя так удар поставлен. Я говорю, ты что, Серега, вообще с ума сошел? Ты представляешь себе, драка в прямом эфире. Еще потом, по нашим законам, ну так бывает, да, меня же могут и осудить, потому что я, как сказать, попортила фейс аптейбл. Понимаете? Ну нет, это, наверное, было прикольно бы, но вот выдержка здесь все-таки самое важное. Вот. Это просто моя структура личности, я такая. То есть вот я иду по улице, я слышу резкий звук, я быстро очень оцениваю природу звука, понимаю, что он мне не угрожает, продолжаю идти дальше, даже не обернувшись. Но это я такая. Потом я проходила тест очень интересный, кстати, очень много лет назад, экстраамериканский тест, который тогда еще приезжали к нам на телевидение, наши типа друзья, и эти тесты нам давали, прошла его только я, вот, удивительным образом. И оказалось, что я флегматик. Я всегда думала, что я сангвиник или холерик. А я флегматик. То есть у меня внутреннее спокойствие вот такое вот, да, вот оно, видимо, меня спасает из таких ситуаций. Все. Действительно, такой профессионализм только на российском телевидении, я думаю. И перейдем к этой части зала. 3-й ряд, 2-е кресло.
Здравствуйте, Екатерина. И мы с вами тезки, потому что меня назвали Катей именно в честь вас. Дело в том... это круто. А между прочим, ваши родители поступили верно. Я не к тому, что все женщины должны называться Екатерины, но если мы говорим про цифрограммы и значение имен, да, то Екатерина 9 букв. Чем больше букв, тем больше здоровья, силы и энергии. Вот поэтому, может быть, императрицы все у нас с Екатеринами наречены были. Да. Дело в том, что вот моя мама смотрела телевизор, и когда она знала то, что у нее уже будет дочка, она включила программу «Время», где вы были главный ведущий. И тогда она точно решила, будет Катя. Таким образом, вы определили судьбу не только моего имени, но и моего призвания в жизни, потому что, смотря передачи с вами с детства, я точно определилась с тем, что мечтаю стать журналистом. И мне хотелось бы узнать, вот как вы считаете, призвание человека в жизни, оно приходит так же резко и неожиданно, как, к примеру, нечаянно включенный телевизор моей мамы, или это какой-то долгий путь, просто человек не всегда его замечает? Но вот мы говорили о том, что надо обращать все-таки внимание на знаки судьбы. То есть если вот они прям идут вам в руки, то значит это правильно. Поэтому если ваша мама вот так решила, и это имя вам подходит, да, то значит она сделала это правильно. И вы получите вот от этого имени силу и какое-то, может быть, влияние даже на вашу судьбу. Потому что, например, Элтон Джон не был Элтоном Джоном до определенного момента. Его звали совершенно по-другому, и у него не было никакого успеха. Потом кто-то вот из каких-то людей, которые знают какие-то там цифры и все такое, сказал ему, поменяй имя, он поменял, и его та же самая песня, которую до этого никто не хотел слушать, вдруг вышла в хит, понимаете? Тут тоже очень странная такая история, я не к тому, что надо прям во все это так четко верить, но иногда, видимо, бывает и так. Вот, поэтому по-разному может случиться, свою судьбу можно четко формировать самим, но на знаки я бы обращала внимание, потому что бывает так, что вот человек какой-то идет мимо вас, вдруг раз сказал какую-то важную для вас вещь, и она легла вам на сердце. Мне очень часто люди, читая мои маленькие эссе в Инстаграме или в Телеграме, или там где-то еще в ВКонтактах, вот, пишут, вы знаете, я прям хотела это услышать, мне это было важно. Ага, значит, они молодцы. То есть мое какое-то слово на них повлияло так, что может помочь им в их дальнейшей судьбе. И я тоже также обращаю внимание на это. Если я вдруг понимаю, что вот какое-то событие идет мне в руки, или какие-то фразы мне важны и цепляют, я тоже обращу на это внимание и, как правило, получу успех. Поэтому да. Перейдем в эту часть зала. Мы еще не были в верхних рядах. Если не ошибаюсь, 5-й ряд. 5-е кресло. Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Пятницкий Платон. И я задам такой вопрос. Я был на вашем прямом эфире 2 года назад, смотрел его по телевизору вместе с родителями, и у вас сломался стул. О, боже, да. Вы отреагировали на это весьма спокойно и завершили программу. Как у вас вообще получилось не подать эмоций, сохранить самообладание? Ну вот это к тому, как я уже вам отвечала только что, это покер-фейс, это умение держать себя в руках, не показывать как раз свои эмоции. Мне помогло еще то, опять же, я призываю всех заниматься спортом, потому что когда стул свалился, если человек, который не занимается спортом, у него не крепкие мышцы, передняя поверхность бедра, он не сможет удержаться. У меня стула не было, я сидела вот так, то есть я не сидела. У меня стула не было. А я держалась вот так, и я тогда могу просидеть якобы достаточно долго. У меня не дрогнут колени, потому что у меня натренированное тело. Вот. Опять же, это к вопросу о том, что я очень быстро представила себе, что если я сейчас потеряю равновесие, будет очень смешно, я упаду, например, спиной назад, и ноги у меня поднимутся вот так. Ха-ха-ха. Героиня Ютуба. Ну нет, ребята, так не получится. Поэтому всегда я исхожу из того, чтобы не быть смешной. Я люблю смеяться, но не быть смешной. И я даже могу быть смешной, но тогда, когда я хочу, а не тогда, когда обстоятельства предполагают к этому. Да? Поэтому я просто поняла, что мне надо удержаться, да, стул рухнул. Сразу же я перехожу в положение полусидя на полусогнутых и продолжаю вещать так же уверенно, как и до этого. И все. Это просто ваша внутренняя сила характера, которую можно развивать. Всегда спорт. Для мальчиков боевые искусства. Я занимаюсь, я уже вам сказала, тайцзи-цюань, боксом. Поэтому как бы у меня вот этот вот стержень внутри, не терять достоинство, он есть.
Второй ряд, третье кресло. Тоже давно рука. Долгожданный вопрос. Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Зак Алена, и я ученица школы юного экскурсовода и журналиста. Вообще хочется очень сказать вам спасибо не только за сегодняшнюю очень интересную лекцию, но и за подаренное детство, потому что одним из моих самых ярких детских воспоминаний как раз и остаются моменты, когда мы с бабушкой смотрели ваши передачи. И, наверное, я могу вас назвать моим первым кумиром в мире журналистики. Теперь уже и я, хоть и юный, но журналист. И за последние месяцы работа с информацией меня очень вымотала. Мозг буквально кипит. Возможно, я столкнулась с каким-то выгоранием. А было ли у вас такое в самом начале вашей карьеры? Если и было, то поделитесь, пожалуйста, что вам давало сил? Вы знаете, я не знаю слова «выгорание». Мне вот часто задают этот вопрос. Возможно, вам просто надо работать со своей физиологией, потому что когда вы говорите о выгорании, это значит, что у вас устал организм. Душа не может устать. Она не имеет пола, она не имеет веса, она просто внутри наполняет вашу структуру телесную, да? Вот, значит, устал ваш организм. Надо понять, что. Не хватает магния, возможно. Не хватает, опять же, витаминов группы В, не хватает движения. Потому что... Почему я всегда топлю за спорт? Потому что спорт дает вам силы. Я не устаю, я не выгораю. Я могу спать, могу не спать. Могу работать сутками, могу вообще валяться на диване и не считать, что это плохо, понимаете? Потому что внутренний уровень энергии, он очень высокий. А внутренний уровень энергии вы должны повышать спортом, правильным питанием, правильными мыслями. Зависть, злобность, ненависть, гнев – no. Потому что это разрушает. Позитив, любовь к себе, к миру, любовь к своему делу, понимание, что оно важно для вас, оно не будет вам давать выгорание, если вы попали в свое дело. Это мы тоже уже обсуждали. Очень правильно выбрать его. Это очень сложно, потому что дело надо выбирать в 18 лет, например, 17, да? Еще юный человек. Но если вам повезет, и вы в это время прям поймете, что вам надо, да, то дальше вы будете нормально работать и не выгорать. Значит, если начали в таком юном возрасте уставать, проверьте, что у вас там с анализом крови. На всякий случай. Я думаю, мудрый очень совет, возьмем на заметку. Второй ряд, ближе к центру, черный солидный пиджак с наверняка не менее солидным вопросом. Здравствуйте, меня зовут... Это не всегда совпадает. Сейчас проверим. Хорошо. Здравствуйте, меня зовут Галкина Анна, и я также ученица школы юного журналиста, но помимо этого проекта в моей жизни были и другие. От федерального агентства ТАСС, ШУМ. В общем, я в сфере медиа не один день, и часто нужно задать вопрос на пресс-подходе, иногда перебив коллегу, или подойти к актеру, допустим, за комментарием без преддоговоренности. Как журналисту найти баланс между наглостью и настойчивостью? Да, это хороший вопрос. Вы знаете, это, наверное, сложно здесь найти баланс, потому что каждый человек настолько индивидуален, что вашу, например, настойчивость кто-то сочтет наглостью. Понимаете? А кто-то спокойно отнесется. Поэтому, мне кажется, не надо думать об этом. Надо просто выполнить свою задачу. Я не говорю, что цель оправдывает средства, как говорил Игнатий Лойола, главарь ордена иезуитов. Это хорошо, но если у вас есть суперзадача от редакции, то почему бы нет, но только вежливо. То есть вот прям расталкивать, пихать вот так в зубы микрофон не надо. И, конечно же, это не должен быть вопрос, на мой взгляд, который обескуражит так человека, как, например, ты бросила пить коньяк по утрам, как спросил Карлсон Фрекенбок, да? Чтобы она не ответила, это плохо. То есть, да, это бросила, значит, пила, нет, значит, еще пьет, понимаете? То есть, если этот вопрос, например, ко мне будет пробираться журналист достаточно так, как вот вы сейчас сказали, нагло, да? Но при этом вопрос меня заинтересует, я все равно отвечу. А если он будет тихий, спокойный, аккуратненький такой, а вопрос задаст мне такой, который мне не понравится, я не буду отвечать. Поэтому тут нет никаких правил, я считаю. Главное, что не надо прям пихаться, толкаться, чтобы все падали, бить микрофоном по голове коллегу, орать и вот так вот прям микрофон в рот совать своему там, тоже не надо, да? Вот. Если вы хотите четко получить ответ, то, в общем,
все средства хороши, кроме реально грубости и пихания. Я вижу вопрос в этом секторе, третий ряд. Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Бобушева Ульяна, и я являюсь ученицей школы юного журналиста. Для журналиста очень важно читать книги, потому что это помогает ему правильно выстраивать свою мысль и также говорить уверенно. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас любимый автор и любимые книги, которые вы постоянно перечитываете? И какую бы книгу или книги вы бы посоветовали для чтения журналистам? Спасибо. Вы знаете, я очень много читала в детстве, и я не перечитываю, как правило, книги, потому что у меня очень хорошая память, и я просто очень хорошо помню, что в этих книгах, поэтому я предпочитаю лучше искать новое. Я всегда советую читать русскую классику. Один из любимых моих писателей — это Михаил Афанасьевич Булгаков. «Мастер и Маргарита», я считаю, вообще просто произведение на века, которое никогда не будет неинтересным. Я очень люблю Толстого, меньше люблю Достоевского, потому что Достоевский показал такую глубину и суть русского характера, которая меня напугала. Вот. И я была тогда, в тот момент, не готова к принятию таких знаний о человеческой душе. Ну, понятно, он же стоял на пороге смерти, да, его хотели казнить, и он уже понимал, что его скоро не будет. И вот эта глубина изучения русскости, она в нем очень серьезная. Почему иностранцы так любят Достоевского? Потому что в нем они понимают суть, ну, те, кто умные, русской души. Вот. И когда я маленькая осознала, что среди всех людей, которых описывает Достоевский, нормальные только генеральша Ипанчина и сам идиот, значит, стало страшновато. Остальные — это прям такие страсти, такие бурления. Да? Но тем не менее. И я люблю и Селлинджера. Мне кажется, что для детей вот вашего возраста Селлинджер — это очень хорошо. Мне нравится Сомерсет Моэм. Это тоже для вот становления личности правильные книги. Мне нравится Чехов. Хотя это меланхолично, немножко депрессивно. Не совсем мой писатель, но если вы вот такая натура трепетная и тонкая, то Чехов и Бунин вам подойдут. Вот. Ну, можно много перечислять. Знаете, у меня была в детстве всемирная библиотека, и вот ее я и читала. И поэтому, если спросить, что бы я посоветовала читать, вот берите прям всемирку и читайте подряд все, что там написано. Потому что это люди, редакторы, выбрали все самое лучшее из литературы и вложили вот в это огромное собрание. Екатерина, я предлагаю завершающий вопрос, Давайте. но оставшиеся команда наших юных корреспондентов обязательно соберет и задаст для репортажа. Да. Ну там вот два. Давайте два последних. Вот две девушки рядом сидят, они потому что руки тянули. Обе. Договорились. Да. Екатерина, здравствуйте. Меня зовут Бабулева Анастасия, и я являюсь участницей школы юного журналиста. Сегодня на нашей мастер-встрече и на интервью, которое я изучала перед мастер-встречей как раз, вы много говорите о китайских методиках самообладания, китайской медицины, китайская мудрость. Расскажите, пожалуйста, почему выбрали именно китайское направление, восточное, и чем эти техники вам близки? Спасибо. У меня была проблема по здоровью достаточно много лет назад, и врачи никак не могли справиться с этим. И мой учитель по тайцзи сказал мне: давай попробуем китайцев. И я познакомилась с невероятным доктором китайской медицины, с которым я провела потом 8 лет в учениях, обучениях, потому что мало того, что он меня вылечил, так он еще и мне преподал много уроков, которые мне помогли и в моей собственной жизни, и в жизни моих друзей, если у меня спрашивают на эту тему совета. Вот. И у меня сейчас врач есть, с которым я сотрудничаю, который тоже занимается китайской медициной, и китаец, который занимается травами. И вот это общение с китайцем, который вот первый мой доктор, настолько меня потрясло, потому что это такая интересная, мудрая структура мысли. И я стала изучать Китай. И вот поняла, что это очень интересная страна. Я буквально 4 дня назад вернулась из Китая. Я видела горы Аватар, была в Сиане, где в 1974 году нашли терракотовую армию, которую создал один из императоров 2500 лет назад. Вот, я изучаю
культуру Китая, понимаю, насколько эта страна много может дать миру и самой себе. С 2008 года, когда я побывала там первый раз, и вот сейчас за 17-18 лет, из-за того, что я видела их тогда и сейчас, это такой прогресс, который мало кому под силу. То есть просто правильное выполнение теории конвергенции, Дэн Сяопиновское учение, основанное на учениях Косыгина, который в Советском Союзе не сумел его внедрить, тем не менее. И вот мы сейчас имеем практику Китая, которые это сделали. Это просто потрясающе. Ну вот поэтому просто интерес к древней культуре. Много есть что говорить о Китае, это прям отдельная тема была бы. Поэтому всем советую начать изучать китайский язык. И если вы скажете китайцу «Кумси фатай», он откроется к вам сразу с разных сторон и будет вам помогать. А за этим языком в какой-то степени будущее. За знанием, вернее, не за языком, а за знанием языка. Да, вот девушка рядом с вами, или вы хотите... Да, вот она, потому что она давно уже тянет руку. И на этом мы завершаем. Да. Здравствуйте, меня зовут Кира Милосердова, и у меня такой вопрос. Вот вы уже долгое время работаете на телевидении, но есть ли что-то, что вам до сих пор дается с трудом или просто не нравится выполнять в вашей профессии? Спасибо. Нет такого, потому что если мне что-то не нравится, я вообще не буду это делать. Если надо будет, тогда я сумею построить все так, чтобы нравилось. Свое отношение к этому поменяю или поменяю формат какой-то, да, но делать то, что мне не нравится и глобально меня разрушает, я не буду вообще никогда, и все это знают. Вот, поэтому не могу вам приводить примеры, потому что это наши, ну, как скажем, корпоративные секреты, да, но будьте уверены, что прям то, что мне вот так я делать не стану. Екатерина, спасибо вам большое. Множество вопросов безумно интересные, как и ваши ответы. У нас от Национального центра в благодарность за вашу беседу, за вашу такую насыщенную встречу и возможность поделиться опытом есть небольшой подарок от ученика школы юного журналиста. Спасибо. С приветственным словом в том числе. Екатерина, здравствуйте. Меня зовут Каримов Рустам. И мы от проекта «Школа юного журналиста» хотим вам сделать подарок. Многие считают, что черный кот является символом неудач, но мы, участники проекта «Школа юного журналиста», считаем, что черный кот – это символ побед и успехов в жизни. Поэтому хотим подарить вам черного кота-неваляшку, который никогда не упадет и до конца будет верен своим принципам, так же, как и мы, участники проекта «Школа юного журналиста». Это прям лучше не могли придумать, потому что, во-первых, я обожаю котов, во-вторых, я тоже считаю, что черный кот – это никакой не символ никакой неудачи. Обожаю черных котов. Кот-бегемот – это вообще один из моих любимых героев. Поэтому спасибо огромное, мне очень приятно. Я ее прям поставлю у себя в кабинете и буду всегда вспоминать о ваших словах. Мои дорогие, я хочу вам быстро еще в завершении встречи сказать вот что. Почему я нарушила ваш регламент в плане вопросов, потому что я не зря вам сказала про Ландау, и хотела посмотреть, как вы будете формулировать вопросы. Мне очень понравилось то, как вы умеете говорить, тембры ваших голосов, ваша внешность, ваше умение донести до меня ваш вопрос, чтобы мне было интересно ответить. Я не всегда люблю отвечать на вопросы. Более того, как Жириновский, тоже не люблю журналистов, несмотря на то, что я сама журналист. И мне было приятно слушать, мне было приятно общаться. Я продлила это, потому что я хотела еще поговорить с вами больше и впитать вот эту атмосферу правильно заданных вопросов, людей, которые правильно подготовились и умеют заинтересовать меня, человека опытного, в себе. Это очень классно, потому что я думаю, что вы будете нашими будущими коллегами, а это прям супер. Таких коллег было бы хорошо иметь. И спасибо огромное вашим педагогам, потому что я так понимаю, что здесь очень жесткий конкурс. Я часто бываю на разных площадках, где молодые люди общаются со мной, и не часто я вижу тех, кого бы я хотела видеть своими коллегами. А здесь я вижу очень многих ребят, которые действительно могут стать классными журналистами. Это значит, что у вас хорошие наставники, и это прям мой респект, потому что
будущее всегда за молодежью, и если эта молодежь, тебе нравится, это значит, что и будущее твое тебе тоже будет нравиться. Мне нравится. Спасибо большое. Мы надеемся, что следующая ваша встреча с нашими ребятами произойдет, может быть, уже не только в стенах Национального центра России, но и в студии Первого канала.